сам же говоришь, что он мне дал разум, ты говоришь. Ну, что мой то, Бог что выше, Делла. ну я его называю Делла, да, то, что выше, то Да. один, два, Да, сколько, да, не ты знаю, его, мне да. разум дал, да, то, что тот, кто меня сотворил, дал мне разум, вот и все. Да, он тебе разум дал, да. Христианам он дал разум? А вам он дал, а Мухаммаду он дал разум, почему он Да, себя подожди, обвинил, христианам он дал разум? подожди, всем людям А дал мусульманам разум, он дал разум? всем дал, ну вы им не Да, пользуетесь, вы им не пользуетесь. Но, а почему ты это христианам не предъявляешь это? Ну, они пользуются разумом, в отличие от мусульман. Каким разумом они пользуются? Веря в 3 богов, что ли? Это, по-твоему, разум? Нет, из-за того, что не надо других резать, насиловать, там, убивать, там, Они педофилить, войну Ису, алейхи шпилить. салам, называют Богом. Ну, пускай Они называют, Ису, алейхи хоть салам, кого называют угодно Богом. называют. Не, они не мешают, пускай называют. Не, Тебе не, какая подожди. проблема? Тебе какая проблема? Ты с этим согласен? Ты с этим согласен? Я не согласен, но я согласен тем, что они Исмаил. имеют право называть, подожди, называть если ты с кого этим не согласен- Подожди, алло, ебло, заткни. Я тебе говорю, я согласен с тем, что они просто называли кого хотят и что хотят Бога. Мне это не мешает. Алло, ты дебил, что ли? Ты ёбнутый? У вас в гребаном Коране написано, если кто не верит Аллаху и не становится раком, ему является наихудшим существом и творением. Его надо резать, убивать, говорит, понимаешь? Захватывать, насиловать их жен, понимаешь, что говорит у тебя конкретно? Алло, долбоеб, ты очнись. Хорошо, в Коране покажи мне, где нужно резать людей. Давай, без проблем, давай. Давай, Сейчас. покажи мне. Аят суру покажи мне. Все покажу, вот с этого бы Давай. начал бы сразу. Вот. Давай. Аят суру покажи Из мне. ислама выйдешь, если покажем. Смотри, Локи, 9 зачитай ему, сура, где еще руки 29. крест-накрест с Подожди. ногами тоже надо Немного, отрубать. смотри. Сражайтесь с теми людьми Писания, которые не верят ни в Аллаха, ни в последний день, которые не считают запретным то, что запретил Аллах и его посланник, которые не исповедуют истинную религию, пока они не станут собственноручно платить дань, оставаясь униженными. Сражайтесь. Смотри, еще идем. Смотри, подожди, дальше идем. Стой, перевод чей-то. Любого ты хочешь, вот смотри. это. Вот твой Господь внушил ангелам, я с вами укрепи тех, Кури, кто вот ты его уверовал. читаешь. Я же вселю ужас в сердцах тех, кто не верует. Обосрался, брат, ты кулива, перевод неправильный, брат. Алло, долбоёб, какой тебе прочитать? Давай заново начнем. Давай, какой хочешь? Какой? Давай, Абу Адель возьмем, давай. Сражайтесь, о верующие, с теми, кто не верует в Аллаха. Алло, долбоёб, смотри, я тебе показываю, Абу Долбоёб, в Адель. зеркале увидел. Долбоёбка, блядь, это твой пророк и твой Аллах, которых я на спине твоей матери шатал, понял? Иди отсюда. Понял ты? Вот, блядь, сукин ты сын, еще раз туда, давай я сейчас тебе блокну ща. На спине твоей матери шатал. Как же они гордятся один богом? Чего вы с ними? Здорово, Ты здорово. чё? Алейкум ассалам. Здорово. Давай, как? Нихуя себе, нас Козоро. Локи молодец, он все-таки терпение долго. Вы должны пидорам Терпеливо объясняет все человеку, пока уже в конец уже в тупняк не ударяется. Какая разница, кулива или нет? Эти пидоры, блядь, русскоговорящие мусульмане. На каком языке поняли этот ебучий истину? Не на кулиевском. Они молятся Кулиеву, а не своему пидору Аллаху. Они также Долбоёбы, поняли истину, долбоебы, бля. Не ёбнутые, если есть, поднимитесь, блин. А то задолбали. Беспонтовые они, короче. Как же они гордятся, что ой, один бог. А у кого, блядь, 5? А у кого 5? Не понимаю, а что вот это дает то, что один Ну бог? вот я тоже им Здорово, задаю, говорю, а всех что вам вижу, это да. дает? Никто не говорит. Говорит, ну и мы поклоняемся одному единому. Говорю, а в чем преимущество? Даже этот Абу Закария, он просто замолчал на этом. Нет, ты сюда больше не поднимешь, Тузик. Ты валяйся под яичками нашими, дебил, блядь. Долбоёб, ты, блядь, 2 слова на арабском не знаешь, кроме, блядь, салам алейкум, дубина, блядь. Что значит? Ты, блядь, понял этот ебучий ислам по Кулиеву или там по какому-то, блядь, Виноградову, блядь. Вы верите в русских? Какой нахуй ислам, тупицы? Все, блядь.
У него азербайджанский есть пророк, он ему следует. Я твой петрушечника рот ебал. Ой, бля. Иди петрушку продавай. Щетина поднялся сюда, ёб твою мать. Петрушка! Блин. А он азербайджанец был, блин, я его не заблокировал. Он колорист Голохбин. Нет, он казах же. Да, он говорит. Казах, иди, блядь, возьми коня, блядь, и по степи бегай, ёб твою мать, тебе ислам нужен, глубина. Блин, знаете, самый яркий лучик в этом Куриси стриме бегай, это блядь. Дагестан ЛГБТ. Вот его вижу, я радуюсь всегда. Поднимите Кенчика, кто может. Кенчик, ты пока лайки не поставишь, не поднимешь, давай да, пиздуй, да. ты, блядь, заебал ко всем, блядь, бегать, блядь. Сидишь, блядь, не лайкаешь, ни хуя, блядь, ни подарки не делаешь, нахуй ты нужен здесь. О, Шамиль Маликов, поднимись сюда. Шамиль, поднимись. эфире. Шамиль, поднимись сюда, ругаться не буду. Давай, я тебе слово даю. Поднимите Исполновые Шамиля. подписчики, блядь, Шамиля и сами, Маликова блядь, поднимите. сидят, ни один лайк, блядь, не ставят, ёбан. Пускай он видит тоже кучу брат, я на твоем эфире. Шамиль Маликов, поднимись, братан. Ругать не будем. Знаете, Здесь кто? только Знаешь, кто говорят, он? подними, Знаешь, кто он? подними. Смотри, знаешь, кто он? Блин, я тебе сейчас, если найду видео, поставлю, подожди. 10 тысяч лайков пока, блядь, не поставьте, хуй кто. А, смотри, слушай, Элай, слушай, Элай. Здорово, Нормальный мужчина ашаритом не станет никогда. Слышал? Шамиль, поднимись, да? Да. Нормальный мужчина, никогда шаритом не станешь, вещи. Ну, нормальный человек никогда мусульманином не станет. Не поднимешься, опять посажу тебя в тюрьму. Ты же уже сколько? 3-4 дня вышел, когда? Поднимись, хорошо поговорим, без ссор, ничего, нормально. Я как ты меня блокировал, обиделся, короче, за каких-то людей не буду блокировать. Как они заебались со своими этими тупыми отмазками. Это перевод не так, это недостоверно, это хуя верно. Все не так. Я ебал такую веру, если, блядь, столько... Кулиев образование выше. До 24-го выпустили, да, Шамиль? Поднимись, вот я же говорю, до 24-го и выпустили, он его под следствием. Нахер такая вера? Не, упала, Шамиль, ты просто там, по-братски блядь, поднимись, сомнения, хотя бы ёбаный. скажи, это можешь подняться Спасибо за хотя бы. подарки, ребят. Да, секунду, можешь подняться, Шамиль, хотя бы обращение сделать тем этим больным, которые угрозу сказать, остановитесь, без мата, без оскорбляния, поднимитесь, обсудите религию. Вот, меня только что, вот, я локти натянул, короче, я только мне вот до 24-го на свободе, потом опять, короче, меня отсиживать, знаешь. Вот скажи им, поднимись, я против тебя сейчас. Что тебе еще делать? Все нормально. Поднимайся. Не, ну вот Он ловкий, внизу вот, пишет, понимаешь? Не, я знаешь, короче, как, не, знаешь, прикол, знаешь, в чем, когда я им говорю угрозу, все это не работает, за это вы вас натянул всех, как каждый думает из них, что до него ничего не дойдет. И вот сейчас, уже сколько, какой этот по числу, не знаю, который заходит, ноет, короче, на ошибках других не учатся, не знаю, что с ним может обращение. Я Вот говорю, и Шамиль да, тоже вот так сел, послушай, короче, вот наш сейчас. Шамиля рот удал, оставь. Смотри, я говорю, вот нахер такая религия или такая вера нужна, когда столько этих там, короче, ну, блядь, это, блядь, недостоверный, это полудостоверный, это хер его знает, блядь, это так. Как это может быть, это истина, это пидорастическая книга? Как, ёб вашу, неужели, блядь, у вас головы, блядь, не работают? Ёбаный рот, блядь. Да. Ну, Как думаешь, то, Элла, если флаг сделать, говорят, Ичкерию понятно. флаг сделать свой, как думаешь, с краской тут? Классно будет. Даже? То говорят, блядь, самая понятливая книга, блядь. Начинаешь эту пидорасийскую книгу читать, понимаешь, что ни хера не понятливая. Должен тафсир взять, комментарий, потом смотри, блядь. Народ тапайте. И все равно ни хера, блядь, непонятно. У меня, я поднимать, если что, не могу, кто захочет подняться, поднимите. У меня заглючило этот. Они обновили эту херню на компьютере, блин. Последние 2 ячейки постоянно глючат, вот так, всегда.
У тебя скоро инсульт будет. Оставьте, что тебе? Вы, если вы не материте, Узар, никто вас не материт. Поднимись, запрос кинь, вот проверишь. Пока ты не начнешь, тебя никто не начнет материть. Поднимись. Эй, Гюзаль, у меня скоро что будет или что не будет, это не тебе решать, не твоему пидору Аллаху. Это Две я окошки решаю. мусульманам, если что. Две окошки чисто мусульманам. Вчера... Долбоёб, знаете, что мне сказал этот Гюзаль? Он говорит, что он как чеченец, прикинь, он потомок этого, блядь, этого пидора, это Мухаммед. Я говорю, долбоёб, Мухаммед араб, ты чеченец, ты как... Да. Это фигня, он ты дальше не слышал его. У него, короче, НЛО, он с другом курнул, короче, что-то употребил. Друг ушел от него, после НЛО к нему прилетело, его забрала на Луну, ему татуировку сделали, Луну показали ему, короче. Я говорю, а тебе землю со стороны Луны, я говорю, со стороны Луны землю показали на спине кита? Он говорит, нет, землю не показали, короче. И после этого, короче, татуировку набили, знаешь, вот сюда, на левую грудь, короче. Луну набили ему, прикинь, и отправили обратно. Я думал, ему там на жопе, блядь, паровоз, блядь, забили, как он с туннел, блядь, въезжает. Бля, вот кто это поверит, реально, его даже надо в психушку сажать, кто эту херню поверит. Понимаешь? Вот Нет, я даже возьму шарх на этот хадис сделать. Блин, для его надо, не только тебя, Узар, а тот, кто эту херню поверит, его с тобой рядом надо сажать. Ой, бля, какие вы беспонтовые, как... Я поэтому говорю, любой верующий человек, он не верит в Бога, он верит, блядь, в чудо. И через это чудо там, ну да, окей, в Бога, он уверует в чудо, любой. Блядь, очнитесь уже, 21 век, какой Бог, какой это, блядь, это что случилось, в смысле, чего ты? Что? Напридумали себе, блядь. Вот религиозный, почему вас Бог на вас всегда хуй, блядь, ставит? Никогда вас не это спасает ни в чем, никогда. Вот кто мне, блядь, ответит? Вот 3 конфессии. Наказывают всегда, вот, знаешь. Подожди. Вот смотри, в 3 конфессиях тоже вот каждый народ там миллионами вырезывали, уничтожали. Почему ваш Бог? Вот, еврейский Бог евреям не помогал, армянский Бог армянам, греческий, ну это вот Иисус, да, у нас же там у армян, у греков. Турки нас резали, перерезали, осуждают. Что-то Бог никого из нас не спас. 6 миллионов евреев это так сделали, что-то Бог их тоже не спас. Курдов, вот, 74 геноцидов сделали, что-то их тоже никто не спас. Бля, неужели этого вам недостаточно, чтобы понять, что что-то не так в этих книгах, бля? Или ладно, вот, религиозные. Покажите мне в ваших писаниях, в любых, да, где сатана не то что обнулил человека, а просто ранил. Я что-то ищу, нигде не могу найти, что сатана кого-то обнулил. Но до хера нашел, где Бог обнулял вас, людей. Может, вы не в правильного Бога верите, ребята? Не думали об этом? По факту, сатана просто сказал, нет, я не буду тебе, Гондону, подчиняться, все. Ну, бишмата давай, ну, без этих слов. Смотри, нет, вот у меня вот реально такой вопрос. Все говорят, сатана плохой, он, блядь, такой, он, все. Ну, ни одного человека он не обнулил, ни одного ребенка он не обнулил. А ваши боги, блядь, народы целые истребляют. Так, может вы что-то не так, может вы это что-то, ну, не в правильного Бога верите. Может вы неправильно понимаете эти писания. Я не знаю, у меня в последнее время что-то вот так пришло, ну. Не, все правильно, все правильно. Я вот сижу, думаю, там что-то говорит, сатана такой, дьявол, о, блядь, о чем, бедный, блядь, слово лишнее никому не говорит. Нет, ну, бля, буду, вот никому, вот, ни одного, по этим писаниям, ну, имею в виду, нету нигде, где он кого-то
там, блядь, изнасиловал, убил или кто-то сделал. Везде Бог, блядь. В Египте Бог этот, саранчу пускал, не знаю, что пускал, всех египетских детей это сделал, обнулил, там, блядь, голод, молод наводил, потом, блядь, всех нахуй, потом сделал, утопил нахер, уничтожил. Везде Бог, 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 Бог. Ну, по-моему, вы не... Да, еще молятся ему. О, да, не спошли на нас еще наказаний. В натуре, да. А как что-то говоришь, ну это для того, что он нас, блядь, проверяет. Ну, значит, блядь, проверяет. 1,5 миллиона человек просто так уничтожили. Это что, блядь, проверка детей, блядь, стариков. Это какая-то, блядь, проверка. Это знаешь, что это тест на 6 миллионов прочность. людей, Это блядь, тест на этот Питер, блядь, прочность. художник уничтожил. Они говорят, ну это типа, блядь, проверка. Какая это, блядь, проверка? Как? Что значит проверка? Заебенил бы, ну чем-то там, хуй, молнием или чем он там, блядь, Еще стреляет? самый прикол, знаешь, Элай, что со стороны Корана, если смотреть на все три религии, Бог просто, ну и этот Аллах просто издевается. Все три религии разные, знаешь, противоречат друг другу, все три. Да. Смотри, он нахрен создавал все три религии противоречащие, чтобы потом итоги друг друга Да. истребляли, понимаешь? Это со всех сторон, как ты не смотри на это зло просто. Да, Если это, есть конечно, сатана, то бред. это он только, блин, ты сам подумай. Брат, бред еще в том, Макс, что, благодарю. смотри, Слушай. Бог создал, ну, как они все говорят, типа Адама и Еву, да, а потом, блядь, он... Блин. Да. То есть с другой зайди, Элай. Эх, блин. Да, вообще бог приколист Макс, от какой-то. души, брат. Райни, да, спасибо, всем спасибо. Его поднимите, да? Кто тут есть из админов? Что могу убрать? Вы? А то у меня заглючило, я не могу больше поднимать участников как-то. Так, тут из админов кто-то остался. А, одного мы вот сейчас больше не смогу. Да, кошку. Видите, тут Да, тут. что это заглючило. Ты что, новую маску купил? Да. Спасибо, Макс, от души, брат, спасибо. Ой, Элай, поднимите Элая, пожалуйста. Так тут нет админа, кроме тебя. Есть, Ой, есть. ну, Все, спасибо большое, благодарю. Докажи, что не Аллах. Никак не докажешь. Блядь, о чем? И сидят и верят в эту вот, Бог этот, Бог тот, блядь. Никого не спас, ни одного не спас. Вот правду ТикТок даже не любит, заметил? О, Амин, вы тоже поднимите. Сейчас всех мусульман света приведет за собой. Весь табор приведет за собой сейчас. Мусульманский. Бог. Как будто Да, вам с 15 английского лет. задом наперед прочитай, верно. Нур, будет. поднимись, придурок, блин. Какой 15 лет? Ты что несешь? Мама 9-летнюю шпилил, 53 года. Ты какой 15 лет говоришь? Тебе вообще не стыдно про возраст что-то говорить? Не, 22 года ей было. А Адам был 30-метровый. Да. Охуеть просто. Что должно быть в голове, блядь, у человека, чтобы такую... Не, самое интересное не так. Изначально Аллах ему дал такой рост, что он касался, его голова касалась до первого неба. И лысина, знаешь, у мужиков, которые появляются посередине на голове. Вот бывает лысина тут появляется. Вот эта лысина, знаешь, что от того, что он терся, короче, а первое небо, у него такая лысина появилась. И получается... Да, и после этого, ангелы, боясь его, помолились у Аллаха, чтобы он снизил его рост. И тогда до 60 локтей Аллах снизил его рост.
А потом чем? Сейчас поэтому говорят в исламском понимании, сейчас говорят лысина, которая тут появляется, она появляется это чисто последствия, короче, то, что было Адамом, понимаешь, из-за этого у нас тоже лысина появляется. Нет, ну, брат, вот как, вот 21 век, как должен вот нормальный, адекватный человек, блядь, поверить, что, ну да, блядь, это там, ему было 30 метров, у него был, ну, раз 30 метров, наверное, 1,5 метра. Нет, какой там один, блядь, 5-метровый человек. Ну, мне кажется, он ёбнутым должен быть. Еве, блядь, засунул бы, она охуела бы. Нет, там даже хадис есть, что в раю у каждого, ну, любимца Аллаха, кто в раю будет, у них будут писюны размером с пальму. Блин, да, я слышал про это, блин, это жесть, конечно. Маршал, Маршал. Аллаху, Аллах. О, Суна Аллах, Аллах, привет, всем привет, всем Вот добрый это вечер. должна была сверху идти, вот эта фигня вот так должна была, короче. Ага, Так да. как у князя, знаешь, когда как вот рыцарь. Погоди, да? Ну, наушники, я наушники одел с наушниками, короче, не прикольно. Это пиздец. Аллах, ты только проснулся, что ли? Да, вроде Давай, камера 21 лучше век. работает так, да? Да, вроде. Легко, кстати. Не верят в эту хрень, я просто... Ник охерел. надо поменять. Элементарно, блядь, посмотри, каждый посмотрите на свой Радиатор народ. где? Что с вами делали, и что-то ваш Бог вас ни разу не спас, никого не спас, ни разу, блядь, Башни никого. красивые, башни красивые. Да. Я знаю, это башня, молодцы. это там, это у вас же в этом, Да, на да. горах. Да, Это я- Кавказ. Я знаю это, да, это, блядь. Да, это Кавказ. Знаешь, он как Сидят, сделал? Бог, Как так. сделал? Ладно, вот, сейчас. Вот хоть одна, вот почему ни один религиозный верующий так сильно верит в Бога, да? И, вот, допустим, у него нету ноги, руки. Почему он никогда не просит у своего всемогущего Бога, чтобы он ему руку дал, ногу дал? Почему, блядь? Неужели? Потому что он подсознательно знает, что, ну, блядь, какую руку, какую ногу. Он понимает, что все, не вырастет у него больше ни рука, ни нога, все, точка. Блядь, и все равно продолжаете верить в эту хрень, блядь. Слушай, Алла, у меня один вопрос. Вот типа в 7 веке или чуть раньше Каинаану, когда это было, типа Моисей или кто там море раздвинул, да? Типа, почему Да, такие да, вещи сейчас не происходят? Потому что море? такого не было Смотри, никогда. Нур, вот ты оттуда вот пишешь, Бог всегда спасает. Окей, кого Бог, почему Бог газу не спасает, а? Или Вот у Иран. вас же есть ваш Бог, да, блядь, Аллах, да? О, блядь, яхуды херячат, красавцы, это делают. Во все стороны. Очищают эту грязь. Почему ваш Бог не спасает их? İlk Ama Cemal doğru, Çavuşoğlu, doğru. ilk Cemal. А? Компять хазу. Почему? Ben Палестина, вы все это кричите, срей, Палестин. Че, видишь, яхуды заебенили. Почему палестинский Бог их, блядь, не спас? Он тоже же ваш этот пидор, блядь, Аллах, да? Че он? Почему, блядь, не спас? А? Пидоры. Нет, Так не сделал. покажи. Магайтало, Китанина. Вот, лицо. Иди керкаса. Потому что Аллах за иудеев. Да. Локим Хауша, компять. Хочешь, член покажет? Блин, Элай, ты чё, блин? Элай, давай третий аккаунт. по-братски, Покажи, как Блин, это что за фигня? Подожди. Надо перезапустить, наверное. Пригласить. Я всех спустил, да, наверное? Элла, это что было? Это что за фигня? Всех как? Это кто спустил всех? Это что было? Локи Нет, сила, никто так ляж. делает. Нил, аудо. Ой, я лохисон, вот я вот.
Да я На русском, ну говори. Почему я не вижу Локи? Скажи мне. Ой, Элла, твое окошко, почему я тебя не вижу? Я вижу. Я тоже Элла, не ты вижу. меня видишь? Зато я вижу. Во сне только иногда. Как Мухаммад Аишу, да? Главное, чтоб аят не спаслали. Говорю тебе, ниже, ниже, ниже. Локи, Локи. А я говорю, Элла, Мунду, Локи, будь осторожен насчет Амина. Сазидин, так гулок, Элла. Вот сумму поддержки, ребят, Зицадина. Хажа, тхотак голову. Алло, вот ты мужчина, давай поднимись и... Ой, если бы было, я Давайте бы тут купнула. оставьте мой ислам. Таялся, Да нету у меня травки, чувак. таялся, все осуждаю. Вот чего опять курнула? Я Осторожно, надо домой быть со всеми в ТикТоке. Осуждаю, да. Элла, Осторожным со всеми надо быть. больше всех Да. осторожнее с чеченцами надо быть. 100%. У меня в кругу вообще нету Элла. Я Вообще тебя, нету. у меня есть Не вот надо Соломон, пару Ну, не друзей то, есть что, у меня. я бы Несколько. сказал не с чеченцами, а с Я чеченами, знаю, да, говорящими. да. Да, Теми вот, чеченцами, которые вот. поклоняются. Вот с ними О, надо- я тебе завидую, Что делаю зависть. наоборот, с удовольствием я вот да, и в жизни здесь Мне, тоже чтоб не- курнуть, за ней ехать надо. Таялся, все. Ладно, а так хитарян дючуган дуаки тут. Вот он, они реально подумают, что сейчас. Может, и та дела, умадать. Аллах зато все знает, Барицу. Есть, Марат, поднимись, ахи, поднимись, А Марат. поднимись, что с дяди Эдди, когда я была в эфире, тогда я вот Давай, сегодня там уроки. официально вышел из ислама. Он платит, Аллах еще не говорит. Видите, что халуали. Аж звук легкий яйца, что ж, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, ты можешь разговаривать на русском? А Нихуя, не блядь, подожди, разговаривать. это Отходит, уроки. наверное. Отходит, наверное, еще. Надеюсь, сам Кадыркин, зайдешь? Амина, хай. Давай, полтович. Ай, маминца, хажа укас, атайте. Грозный Борис. Борис. Что за Грозный Борис? Поднимись, Грозный Борис. Париж. Не стыдно Так, такие вещи, смотри, Пошел что вон. пишет. Ива, Локи, дай мне тоже модерство, пожалуйста. мудрство. Хотя я не За думала, лев- что за там лев место только уже. даю, за лев только Ты даю. всем раздал там, наверное. Ну, все львы дали. Да, это и скоро международным станет. Елена, он нехорошие слова писал. Свою маму, папу поминал. А почему, кстати, ты спустил всех вниз? ТикТок спустил всех вниз. Да, он получает. Нет, это Аллах все сделал. То есть. Лучшие сны. И Центурион Элэй, где Вольф, пригласите Элэя? Куда делся Элэй? Центурион Вольф, Центурион, ой, милый, ногчу, Алласе. Центурион. Он здоровался сегодня, без акцента. Я сам не чеченца. понимаю. Иногда почему в каске, Локи, почему в каске? Это каска Тора, по-моему, нет? И это спартанцев, не? Не знаю. По-моему, тоже. Давай, пока ты в каске ушел. Сейчас я чеченский перекрашу, сделаю полный чеченский флаг. Можно. Зеленый, второй, белый, Красный. зеленый, красный, да. Посередине волк должен быть. Волк уже есть тут посередине. Так что... Аюк борз. Да. Дü sana борзях кош, дü нанчу долатхо, үйрен аламу густха, цераштех кара. Ау! Докет вообще. Поздравляю. Гладиатор Аллаха.
ونخش جيم يقول ارزوني بنشكحنا وشدقنا ترخشت تحيزوش ديشك وعمينا خويا الله أسبازوري تدوه ومتى ألغز Так, Ладно, вот полайкайте. тут у нас всё. Шамиль Скоробовский убежал у меня. Что-то слабые мусорки, вообще не очень. Его что, посадили, что ли? 24-го поедет отсиживаться. Продолжаем. Нет, тут так не работает. Тут надо. Давай позовите кого-то. Разве не надо? Сейчас я поделюсь, Кое-что подожди. интересное ему зачитаю. Он тоже чуть не все знает, поэтому надо тоже посмотреть. Но он старается очень. Да, более интересная тема сейчас. Я отправила, только я не знаю, у него столько аккаунтов, на какой ему отправить. Сейчас, подожди. Слушай, Бал, Да. у тебя в Телеграме из группы у тебя же ник Нурба? Нет, у меня такой же ник, как здесь. Я почему-то вас путаю двоих. Почему-то подумала, что это ты. Не знаю, как можно меня с Нурбой спутать. Я на 3 аккаунта отправила, я другие, кажется, не подписана. Окей, Каемянчуга. 3 аккаунта. Конечно, у вас лица похожи. Так, Сахих Муслим 338. А где Виндетта, кстати? Давно его не Это помню. что делает? А, окей. Отдыхает. Так, 334, 344. Посмотрим, что у нас тут есть. 344. Абалхам, окей. Ну, чё? А хотя там выходной, да? С аккаунт деактивировать. Может, ошибки занятые, что? Ура. Ошибки занятые, что делать? Аккаунт деактивировать, не сайт. У кого-то там вертолеты. 315, 34. Не все хадисы тут есть, короче. Тут должны быть больше хадисов. Блин. Кто-то больно отпущенный посланник Аллаха сказал: как-то раз я стоял рядом с посланником Аллаха, да благословит Элла, его. поднимайся. К нему пришел ученый муж из числа иудеев и сказал: мир тебе, о Мухаммад. Я же толкнул его так, что он чуть не упал. Он спросил: почему ты толкаешь? Я сказал: почему ты не говоришь о посланнике Аллаха? Иудей сказал: мы обращаемся к нему по тому имени, которое ему дали в его семье. Тут посланник Аллаха сказал: я действительно, мое имя, которое мне дали в семье Мухаммад. Иудей сказал: я пришел, чтобы спросить тебя о некоторых вещах. Мухаммад, Господь сказал ему: если я скажу тебе что-то, пойдет ли это тебе на пользу? Тот сказал: я послушаю. Когда посланник Аллаха начертил на земле несколько линий палкой, которая у него была, и сказал: спрашивай. Иудей спросил: где окажутся люди в тот день, когда эту землю заменят другой землей, и небеса заменят? Посланник Аллаха сказал: они окажутся в мраке перед мостом. Иудей спросил: а кто из людей первым
получит разрешение перейти. Этот наш пророк сказал: бедняки из числа мухаджиров. Иудей спросил: а получат ли подарок, когда войдут трое? Пророк сказал: так, короче говоря, это не тот хадис, который это считать, с ума сойдешь. Элай поднялся? А кто мне звук отключает? Да, Элай тут? Элай, ты тут? Элай, ты тут? Кто мне звук отключал сейчас? Понятно. Добрый вечер. Я. Так, حاج вес, حوش ما يس ومن دوستوس تعرفي شو أصبحي إنت شو زوج تعرفي إنت شو دواشة تقولي دي كذا. А теперь как меня? Хорошего эфира, ребята, всем пока. Пока-пока. Пока. Алло. Да, слышу. Слышно? Алло, ты тут слышишь? Да, сейчас это дело просто. Интересную тему сейчас покажу тебе. Такое слышал, ты тебе новые идеи там, чтобы на эфиры. А зачем вы звук включили? Мне кажется, она обиделась, нет? Вообще, не знаю. Да не, она сама лучше. Может, эхо было, кто-то из админов отключил, чтобы эхо не было. Не знаю, без понятия. Есть тут мусульмане? Обиделся на что? Они сейчас спрашивают. Быстро обижаются и быстро остывают. Локи, а тебе не прилетают эти предупреждения, вот эти ограничения не прилетают за весь эфир? Что, не нарушаешь, что-то было? На контакт низкого качества прям. Ну, я вот когда делал эфир, короче, как только начали обсуждать религию, короче, все больше и больше начали обсуждать, там у меня вплоть до того, что в рекомендациях не показывался эфир. Мне не слышно, так ты... Нет, не слышно. Так она уже внизу. Снизу не слышно, к сожалению. Или к счастью. Вообще, на с другой стороны, как я сказал. А как после того, как сколько подписчиков наберешь, можно в эфир выходить? Арнольд, наш Вал, поднимись. 50. 50? Да. 50 в США, в других странах, не знаю. А звук я это, да, Аминке это сделала, она это фанила. Че, блядь, обиделась? Пиздец, блядь, охуеть. Да не, эхо я так и подумал из-за эхо. Да, фанила у нее. Ты когда читал, он это был, я из-за этого выключил. Она это все равно молчала, блядь. Заебали со своими, блядь, обидами. Охуеть. Ты это видел? У тебя в Коране есть, он тоже, смотри. Пусть посмотрит человек из него, из чего он создан. Он создан из изливающей жидкости, которая выходит между чреслами и грудными костями. Абу Адил. Выходит она из поясницы мужчины и грудных костей женщины. Ты знал, что у женщины сперма бывает? Давай. Смотри, тавсир к этому аяту, он создал из изливающей жидкости, из извергаемой мужской и женской семенной жидкости, от которых с позволения Аллаха рождается ребенок, который выходит между чреслами и грудными костями, точнее, из поясницы мужчины и грудной клетки женщины. Ибн Аббас истолковал: ребенок рождается только в соединении желтой и желообразной жидкости, изливающей из мужской поясницы и женской груди. А? Давай.
Не, я здесь с супругой разговаривал, просто надо читай. Слышал, да, что у женщин есть сперма? Да, конечно. Вот смотри, видишь, Между если не сисями. соединяются желтые и желообразные жидкости, должны соединиться, чтобы ребенок родился. Да, там, блядь, у женщины мозг меньше, знаю, Слова намного. Аллаха создан из воды изливающей. Это семя сперма, которое выходит потоком Да, из знаю. мужчины и женщины. И из них рождается ребенок, за дозволением Аллаха. Поэтому сказано... Алло. У него лагает, по-моему. Да. Вот, ребра женщины – это место, где носит ожерелье. Также сказали Икраме Саида. Это Как они, интересно, к этому выводу пришли в 7 веке? Это жесть. 311 сахибийских будет. Бал тебе отвечают. 311. Ой. Вот это тоже передается слов Катады, что Анус, да будет доволен, Аллах сказал, передал им о том, что Салем рассказывала, что она спросила пророка, да благословит его, Наташка приветствует, о женщине, которая выходит во сне, видит во сне то же, что и видит во сне мужчина. И посланник Аллаха приветствует, сказал, если женщина увидела то, пусть искупается. Салейму сказала, я покраснела из-за этого. И она спросила, разве такое бывает? Пророк благословитель сказал, конечно, иначе откуда же появляется сходство матери и ребенка? Поистине, жидкость мужчины густая и белая, а жидкость женщины прозрачная и желтоватая. И от той из них, которая превосходит другую по силе, или опередить во время полового акта, и появляется сходство, ребенка. Короче, гонка начинается, Ой, бля. Ага. Может, они с мочой перепутали, нет? Да, они гонят, осталось. Это хадис был. Подожди, дальше покажу, еще есть. Да, знаю я это пиздец, тоже им говорю, они там остались, ёбаные. 315-го нету, блин, прикинь. Уйди, они религии. 314-го нету, прикинь, просто прикол. Смотри, 311-го идет какой хадис? 315 сборников, прикинь сразу. С 315-го идет 362. Смотри, сколько хадисов. Смотри, 362 из 315. Сколько хадисов там отсутствует? Охренеть. Да у них, брат, и Коран так, говорят, у них не так же первый аят, второй, третий, там охереешь, короче, брат. 68-й это первый. Да, еще прикол в том, что она хотела, Айша хотела внести там эти аяты. Блядь, я там скачивал, где дагестанец мне батлю с ним, и он мне говорит, вот это, говорит, что у тебя книга, я ебал эту, говорит, книгу, я говорю, серьезно? А он Альхамдулиллахович, прикинь, сейчас я выставлю попозже. Я говорю, все, я сделал свое дело, наконец-то дошло до них. Прикинь. Ахмед пришел. Фред прямо ругает, прикинь, а я ему осуждаю. Ассаламу алейкум, яхуди. Салам алейкум, кафири. Ассаламу алейкум, Яхуд. Как ты, Яхуд? Я уже шиит, брат, я уже шиит. Какой? Мой брат и шиит. Я твой брат шиит, Шиитский брат. брат. Как дела, брат? Альхамдулилlah. Вчера один дагестанин наш Коран заругал, я его наказал. Он говорит, вот эта книга, что у тебя, я ее так и так. А он альхамдулилlah, суннит был, прикинь. Бородой, без усов, все, все нормально. Сигаретой в руках. Парень рядом с ним тоже был, араб, кстати.
Он говорит, вот он знает, говорит хорошо арабский. Я ему зачитывал 33, слышишь, Ахмад, я ему зачитывал эту суру 33, 50, он говорит, в Коране такой суры нету, говорит, не обманывай. Это сура, говорит он, смотри, я ему покажу. Да. 33-50 же, да, ты сказал? Да, да, и он мне говорит, ты кафир, говорит, это что, ты, говорит, с какой книги это читаешь, я эту книгу... Этот аят нету, говорит, в Коране. Этот аят, говорит, в Коране нету. Есть он в Коране? Конечно есть. Конечно, есть, как нету. Этот дебил говорит нету, ты Я представляешь? выставлю потом, это Ахмад, увидишь. Ахмад, а ты слышал этот хадис? Этот хадис слышал ты, смотри. Смотри, что у женщины тоже сперма есть. Слышал ты? الله بس كم بقى منين الله بس كم تي что написано я тебе скажу. Подожди, я постараюсь тебе перевод сделать. Да, между, знаешь, где у женщины собирается сперма? Между этими грудями. Это где хадис? Это хадис, это и, по-моему, еще это тоже есть. Ая тоже же есть, да, такой? Что это? Да, да, да. У мужчины в спине собирается. Давай, быстрее. Блядь, вот, Смотри, Ахмад, читай. Ахмед, ты вроде нормальный. Как ты веришь вот в это, что вот есть Аллах? Не, есть Ахмад, это вот, прочитай, Ахмад, просто мне прочитай. интересно, как есть? Как ты вот в это веришь? Ты вроде парень адекватный. Начитанный парень вроде. Видно, Ахмад? Просто понимаешь, LA кому-то психологически надо, кому-то это успокаивает. Ахмад, видно или нет? Да, видно, брат, я читаю. Подожди меня чуть-чуть. Я реально не могу это Можно вслух? Но он на арабском читает, что мы вслух поймем. Очень интересно. Ахби, бахби, махби. Я, наверное, на днях найму себе арабского. Это надо не в Сахих Муслим ставить, а порнограф какой-то ставить программу. Это порнограф надо ставить. Прикинь, говорит, Да. у женщины есть, говорит, сперма. Это как понять? И как она спросила у него, что она видит, девушка, пророка спрашивает, что она Она видит сказала, сны, которые видит типа- мужчина. Ну, типа ее краснел, лицо краснел. Да, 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 Стесняла. от стыда, да. Блин, это Стеснялись они писать такую вещь? писать не стеснялись, да. Это точно, блин. Ой, есть. Дамажус. Оригинал. Я тут верну теперь наш. Дамажус, ислам. Вот же тут был, что я тут? Нет. Ну да, вот тут же был текст, а тут. Вот оригинальный текст, просто увеличить надо. А, 15-е, подожди. Так, спасибо, спасибо. Давай. Вот оно. Да. Это интересный хадис, слушайте. Как-то раз я стоял рядом, этот момент мы слушали. Иудей сказал, я пришел спросить тебя о некоторых вещах. Посланник Аллаха сказал, а если я скажу что-то тебе пойдет на пользу? Тот сказал, я послушаю. Тогда посланник Аллаха начертил несколько линий, палка, которая у него была, и сказал, спрашиваю Иудей, спросил, где окажутся люди в тот день, когда заменят другую бимут. Это мы читали. Иудей спросил, а кто из первых людей бедняков? Тоже читали. Так, вот. А что они будут есть после этого? Пророк сказал, для них заколют райского быка, который пася в пределах рая. Иудей спросил, о чем они будут запивать это? Посланник Аллаха сказал, напитком из источника, который называется сальсабиль. Иудей сказал,
Ты сказал правду. Кроме того, я пришел спросить тебя о том, чего не знает ни один живущий на земле, кроме пророка, еще одного или двух человек. Пророк сказал: получишь ли ты пользу, если я скажу тебе? Тот сказал: я послушаю. Потом он сказал: я пришел, чтобы спросить тебя о ребенке. Внимание. Пророк сказал: семя мужчины белого цвета, а выделение женщины желтого. И когда в случае их соединения семя мужчины преобладает над выделением женщины, и соизволения Аллаха получается ребенок мужского пола. Если же выделения женщины преобладают над семенем мужчины, с соизволением Аллаха ребенок получится женского пола. Иудей сказал: ты сказал правду, поистине ты пророк. А потом ушел. Что же касается посланника Аллаха, то он сказал: когда этот человек спрашивал мне о том, о чем спрашивал я, ничего этого не знал, но Аллах даровал мне знание об этом. Короче, сходу дал, типа, блядь, Ама, ты тут? Да, брат. Прочитай это, Ахмад, это прочитай. Видно тебя хорошо? Да. А я смысл не поняла. Сейчас. Ну, короче, к нему, к пророку иудей приходит, спрашивает. Сейчас, секунду, пускай он читает. Здесь. Честно. Прикинь, еще, говорит, иудей поверил, прикинь. Ну, как это, блин, ты понимаешь, сходу, блин, это они, откуда это? Как можно такое даже придумать, в голову человеку не придет, я не знаю. Слышь, Ислам, еще я теперь тебе сказал, если ты меня разрешаешь на минуту, пожалуйста. В то вера, когда мы были здесь, один скинул тебе, что шииты говорят. Я отправил тебе хадис, который сказал у нас, что Мухаммед сказал: нельзя отравить водой те христиане и евреи. Если ты проводил. Потому что... Это не сахих может быть тоже, да, даиф может быть, да, тоже, понял. Вот. То, ребята, то, что написано в хадисе у суннит, это на 100% у них, они должны это сделать, потому что у них Коран, хадис как Коран, а у шиит нет такой. То мы не верим в хадисе, потому что мы не знаем, кто и писал, что писал, и как писал. Понимаешь, Ислам? Да, понимаю. Полностью. А что ты ставишь это на лицо? Как? Хорошая же тема, нет? Да, если что. Сейчас я если открою лицо, тут все сунниты, короче, все, кто есть, меня тут под домом будут сидеть, охранять меня. Выйду толпой, напрыгнут, короче, ты что, угораешь? Ты сам понимаешь, как с ними. Конечно. Больные люди. Купи лучше маску. Где есть, Ама, ты врач, вот скажи мне, у женщины есть сперма? Брат, пожалуйста, не спрашивай мне такие вопросы, я тебя прошу. Ну, вот здесь есть у суннитов такое. Сейчас, подожди. Очень интересно, да. Знаете, как я вот чувствую? 23. Ахмад, смотри. Я тебе этот хадис хотел показать. Ахмад, этот это меня... Давай. Смотри. Как это? Эмбриология, знаешь? Давай. Ты же врач. Я не вижу то, что ты сейчас реклам показываешь. Сейчас.
Да, вот, вот. Ну не видно, брат, черное. Сейчас я видео захожу, секунду. Хорошо, давай. А Все, другие видят? все, видно. Все видно, все видно. Давай, все видно, показывай. Вот. خلقنا علقة مضغة خلقنا المضغة عظام فجزء من العظام لحم ثم خلق تبارك الله أحسن خلق. Вот это, брат, это, ну, это, знаешь, вот это оно есть. Ну смотри, брат, ну реально, смотри, тут говорит, потом мы создали из капли сгусток крови. В животе, говорит, бывает из капли спермы сгусток крови, кусочек крови. Потом давай я покажу. создали давай из куска крови ая. разжеванный кусочек. Давай. Это как жвачка Давай кусочек. Потом ая. из куска Давай, с кости. Смотри. Да он не... Здесь, брат, и где здесь кровь? Здесь в войне, в этом ае нету кровь. Сперма, алака, мадга. Это что? Это сперма, да? Капля спермы. Нет, это нотфа сперма. Нотфа сперма. Алака это что? Алака типа как это маленький. Кусочек крови маленький. Да, вот. Да. Мудга это что такое? Мудга. Мудга это вот как это кусочек, тоже. да, как жвачка, кусочек, да, вот. Да, а потом, вот. потом из мудга ее превращают в кости. Кости. Потом, Ну, в животе же не так бывает, а потом на эти кости накидывают мясо. А в животе же ребенок одновременно все происходит. Что, брат, значит, у детей, у ребенка, да, есть кости? Как это что все сразу проходит? Смотри, когда ребенок формируется, он когда формируется, он и кости, и мясо одновременно формируется у ребенка, все одновременно. А тут говорится, смотри, кусочек крови, потом разжеванный кусочек. Из этого превращается все это в кости, а потом на нее накидывают мясо. Это не так получается в животе. Ну, брат, это, знаешь как, это в общем, но оно есть так, что он не будет тебе сказать, вот мы так и сразу оставили. Нотфа есть. Это же ошибка, Амад, ну согласись, это же ошибка. Не ошибка. Амад, ты же знаешь, как у тебя дети есть, ты же знаешь, как дети происходят. Когда есть ошибка, я сам скажу, что есть. Но это не ошибка. Ну смотри, хорошо, у тебя тоже дети есть. Когда в животе ребенок формируется, кости и мясо все одинаково вместе формируется, или сперва мясо... Тоже есть здесь одинаково, тоже есть. Кто оставил мясо? Аллах или ты ставил, или я ставил? Аллах. А кто сделал кости? Аллах. Вот это... Смотри, я тебе говорю, смотри, мудга и, по идее, смотри, мудга и кости одновременно должно все быть, понимаешь? Брат, пожалуйста. Он здесь не сказал, что потом после 6 месяцев, нет? Не 6 месяцев, нет, не 6 месяцев. Смотри. Я не говорю 6 месяцев, Ахмад, я говорю, смотри, там говорит, первый этап это капля крови, второй этап это кусочек разжеванный, третий этап это кости, а четвертый этап на кости накидывается мясо. Давай я тебе спрашиваю, где в ае, что они потом сделали кости, потом сделали мясо, сможешь мне сказать? Смотри. Давай. Давай, смотри, где здесь написано? А я не знаю, но это не... Блин, вот ты тоже хитрец. Не, валлах аль-азим нет, я тебе говорю, как оно есть, в Коран как оно есть. Сразу толкователь, он увидел, тут именно Абу Адиль, Эмиль Клюй, говорит, нет, смотри, ислам. Не дай Аллах меня и мои родители здоровье, если я вру, или в Коран, или тебе я вру. А как тут говорится, скажи, а как говорится там, объясни. Валлах, нету потом в этом ая, валлах. Ну давай, вот читай и объясни поэтапно, вот по кусочкам читай. Смотри, халакна нутфату алака. Сделали нутфату алака. Сделали алакату мадга. Из капли сделали. Сделали мадгату азаман, кости. Сделали мадгату кости. Оставили на кости мясо. Вот.
потом انشأناها Вот, и потом оставили ثم на кости мясо. Это, ثم вот этот ثم момент. ثم انشأناها خلقا آخر. Вот смотри, ребенок, когда вот в животе его мать, это он похож на ребенок, который вот он на свободе, но он не внутри живот мать, она, но как родить ему, он похож, как был в его живот. Не Смотри. понял, брат. Он говорит, Живот, который он внутри похож на того, кто уже родился. Вот, похож он? Не понял, честно. И здесь в Коране написано, что когда он родится, ребенок, он не похож на то, что как он был внутри живота его мать. Вот и все. Это не сказал халакна нутфа. Потом с нутфа сделали молоко, потом с молока сделали кости, потом с кости оставили мясо. Здесь не так написано, брат. Как написано? Я тебе сказал, халакна нутфа алака. Сделали алака мадга. Сделали мадга кости. И сделали кости, на кости оставили мясо. Вот, Потом... на кости оставили мясо. Вот этот момент. Ну, одновременно кости и мясо же вместе Брат, формируются. это твои понимания, да? Еще ты можешь думать, что Аллах сделал кости, потом через время оставил мясо. То не то, брат. Это не так. Это в одно время. Но он Там же скажет, затем на кости же написано. Ну, на кости. Вот о чем. Давай, смотри. Давай я честно тебе скажу. Ты не хочешь понимать эту аю, ну, это твоя проблема, твои дела. Я понимаю, что это ая. То мусульмане все знают, что это ая. Что это ребенок сделан с той. Все. И здесь ничего. Что Бухари, Муслим не верит. А хорошо, а у вас есть хадис, вот не знаю, так спрошу, где говорится, что на 120-й день ангел приходит в утробе матери, такого есть у вас? У меня есть такой хадис, шиит. Да, спрашиваю, есть, где он устанавливает пол ребенка? Не, я спрашиваю, я не знаю, я у тебя спрашиваю, есть? Нет. Нет. Вот просто у Бухари, Муслиме есть такое, просто не знаю, поэтому спрашиваю, что ангел на 120-й день приходит в живот к родителям. Вот как в животе, когда есть родитель, ну, ребенок, он приходит, ангел 120-й день, и дает ему пол, будет он мужчина или девочка. А мы же, когда УЗИ делаем, все делаем, мы намного раньше можем понять, он мальчик или девочка. А там говорится только 4-й месяц дается. А в какой месяц ты можешь знать, девочка или мальчик? Ну, от 2 месяцев ты можешь знать. А там брат, они говорят 4 месяца. Нет, брат, УЗИ 6 месяцев, брат. Нет, 2. Да, там рано не точно бывает, Локи. Да нет, брат, 6 месяцев. Нет, 6. Во Франции есть, братан, не знаю, где у вас. Брат, нету Францию и Англию и Африку. Нету. 6 месяцев, пока ты будешь знать, что это мальчик. Нет, конечно, есть, Амад, есть. 3 месяца 100% можешь знать. Нет, нет, друг, я говорю, вот у меня знакомые много раз было, они, короче, делали УЗИ, говорили, мальчик, рождался девочка. Где это ты живешь? Смотри. Это в России. Ну, в России не та медицина, ну, не те аппараты. Сколько ребенок будет в животе его мать? 9. 8-9. Все 42 или 41 неделю, да? Да, 41 неделю. Пока не будешь 6 месяцев, ты не будешь уточнить, кроме 6 месяцев. Yes. Не можем, никак. Но у нас есть поговорка. Если у мать будет страшное лицо, значит это сын. Если будет красивое лицо у этой беременной женщины, значит это дочь. Ну это как поговорка такая. В смысле, вы сказали, что через 3 Подожди, месяца... ну-ка, подожди, Подожди, я тебе сейчас покажу. Мне не верите никто, хорошо. Вы все, я знаю, подожди, секунду.
Я верю, через Ща, 3 подожди. месяца, ты сказал, да, Ща, можно узнать? подожди. 6 месяцев. Нет, через 3 месяца даже можно узнать. 6. Да, никак. Будет Что сказать не тебе так? дочь, Это будет сын. делать, подожди. Будет сказать тебе сын, потом будет дочь. 3 месяца, 4 месяца. Понимаешь? А 100% и точно 6 месяцев. Хорошо, смотри. 6 месяцев ты сказал, да? Во Франции я тебе сказал, где я живу. Смотри, теперь внимательно. Так, во Франции я спрашиваю, с какого месяца можно узнать пол ребенка? 20-й, 22-я неделя. Смотри, я спрашиваю по месяцам. 3-й месяц, 11, 13, иногда можно предположить. Вот, у нас делают на 13, на 3-й месяц, от 11, я же говорю, на 4-й месяц можно уже. Смотри, 4-й месяц 100%, если на 3-й месяц не скажешь, на 4-й 100% будет. А на 5-й это уже, хоть, не знаю, это рыба в воде. Ты обещаете, да? Обычно. На 3 месяца, 3 месяца, вот, я сказал 3 Обратился. месяца, вот 3 месяца. Да, брат, это что, будем, все люди будут во Франции, брат? Да вот, пускай, я же, может, не знают люди, есть реально, я же не вру, я знаю, это что везде есть. делают. Делают, есть такое, медицина продвинулась, пока сидели, есть, я же, я что, вру, что ли? Ислам, а можешь Вот загуглить? внизу пишет, по крови 3 месяца тоже вот внизу пишут, есть. Как ни крути, на 6 месяцев не можешь делать. Добрый вечер, Ислам. Можно как врач скажу? Да, вот врач зашел тоже. Анализ крови NIPT так называется. Ты можешь 10-недельную определить. Вот, Это как сказать? вот, до Какой 3 недели? месяцев, Подожди, 10 недель, подожди. 10 недель. Эхоскопически это возможно от, как сказать, 3 месяца. Да, вот. Wallah, точно будет, я знаю, так точно, 6 месяцев никак не можно знать. Никак. 5 месяцев можно, 3 месяца можно, смотри. Скажешь, да, скажут, они будут сказать тебе дочь, но он будет сын. И будет сказать сын, но он будет смотри, дочь. 6 месяцев, где ты видишь, тут во всем варианте 6 месяцев даже. Вот Нет, всё раньше. здесь, смотри, Так называется анализ, который делается ДНК. ДНК? Там можно определить на 10-недельную эмбрион. Мальчиком будет или девочкой? Ну, 3-й месяц 85-95%. Да, Вот и смотри. Вот. Амен. А вот 4-й месяц теперь можно, 99. пожалуйста, момент. Можно, Да, пожалуйста, брат. момент. Смотрите, если бы пол ребенка действительно определялся как по исламской теме, то есть когда там у них в 4-м месяце, да, то у нас был бы процент точности 50 на 50. То есть 50%, что мы угадали на 3-м месяце, 50%, что не угадали. Но если мы видим процент в 95%, то это уже какая-то закономерность. Это уже, значит, мы не просто пальцем в небо тыкаем, а то, что мы реально что-то знаем. То есть мы можем как-то это определить. почти 100%. Ну вот, ну там 95%. Это уже достаточно, чтобы сказать, что это не просто угадали. Это действительно определили. Угадали, это же не кофейная гуща, там... Ну да. Это, ну я об этом и говорю. Это не гадание на кофейной гуще. Это полноценная медицина. И, ну, с исламом это никак не сходится. Ты не можешь знать полностью, если он еще не определен твоим ангелом. Так что... В цивильном У обществе... кого-то шум жесткий, у кого-то шум конкретный. Уже спасибо. Вот, у нас, Можно определить. слышишь, у нас только что у брата родился девушка. 6 месяцев, пока ее не сказали, что девушка. Валлах. 6 месяцев. Ну, брат, вот у тебя, не знаю, тут во Францию приехал бы ты с 3 месяцев. В следующий Будут раз, люди все во Франции. вот в следующий раз надо будет, Ахмад, поверь мне, 3 месяца приедь во Францию, узнаешь пол ребенка. Да. Что будет Аллах, с Аллаха, это хорошо. Сын, дочь, это все хорошо. Нет, все хорошо, ну, потому что там говорится, что только от 4 месяца только дается письку или не письку, мальчик или девушка устанавливается в животе по исламу. А тут, если смотреть,
С 3 месяцев ты уже можешь знать, это как работает. На 4 месячные даже операции делали, Да, я знаю. 4-месячного ребенка, 3,5-месячного ребенка знаю, который в больнице нашел, тоже есть такое. Это Сахих аль-Бухари, да, хадис? Это уже Это Муслим Бухари. очень долго, как сказать. Не вчера началось это определять. Сейчас, подожди, Муслим 345. Что за тема у нас? Что за тема? Сейчас будем Ахмада просить перевести один хадис. Да, Ахмад, можно пока быстро вопрос, пока Локи ищет? У шиитов тоже есть даджаль? Он вышел. Вышел. Беднягу запугали. Да, сейчас придет. Он на работе, что? У них, может быть, таких технологий нет, чтобы определить пол ребенка через 10 недель, может. Да, удивляются люди, я же знаю, что можно. Слушай, Ахмед, вопрос наш такой, интересный вопрос. Почему Аллах говорит постоянно «мы»? Он от себя «мы». У него что это, трехличие? Выходите, духом. Арш духом. Мы. Приходите свободно. А когда хадисы и аяты говорят, он говорит «я», да? То есть он говорит, я вселенную создал, я создал небо, землю. И еще он клянется небом, солнцем, звездами, там, тапочками. Там больше даже есть, я тебе скажу, в Коране есть момент, где Аллах клянется Кораном, что Коран это истина. Я не закончил, да, это тоже есть. И вот он еще наш, самое интересное, он клянется тем, что он создал. То есть, как такое может быть интересно? Мы. Что такое мы? Ну там почему говорят, почему он клянется луной, там, с травкой, солнцем, небом, пером каким-то там? Что у него там? Мы говорят, вот от Бхармата слышал, что, мол, тогда цари говорили мы, типа, чтобы подчеркнуть, если что я сейчас буду, есть. вот я сейчас буду разговаривать мы, постоянно мы, или ты скажешь, что у меня там какая-то болезнь такая психологическая, да, или что-то там неустойчивое, там, типа, я не уверен, мы, от себя. Еще и Кораном там тоже клялся. Я думаю, подозреваю, когда они писали троем, там, 4, да, вот они что-то пропустили, дописали вот это мы. Они, наверное, авторство не поделили сразу. Знаешь, такое думают, не, похер, все равно пройдет, блядь, все равно схавают, блядь. Я вот, знаешь, вот смотрел Том и Джерри, да, наверное, там серия есть, где, короче, 2 кота, эти Том, по-моему, еще другую книгу читают и угорают, короче, вот это мы. Только с Кораном. Так они, по-моему, другую книгу читают. Ну, я и говорю, вот они книгу читают и угорают, а мы Коран читаем, также угораем. Не, тут просто смотри, что происходит. Или у него психологическая неустойчивость, или у него уверенность, когда говорят мы, да, от себя, не я, а мы, вот сюда за кем-то стоит. Оставаться моими, да? Да, вот это, знаешь, мы. А потом еще самое интересное, если там 6 сура 115 аят и так далее, он говорит, что я создал небо, землю, вселенную, я знаю, что будет наперед, что будет сзади, да, то есть мое слово закон, тут уже утверждение стоит, а тут получается совсем по-другому. Он потом клянется небом, солнцем, кошечкой, собачкой, пером, там еще было, там много чего было, да, там, Кораном, то есть как бы... В чем дело, я не понял, как так? Ну, я бы предположил, что... И зачем ему клясться? Зачем ему клясться, если он все создал? Я не понял вот это. Ну, я бы, знаешь, предположил, что он, типа, он это создал, ему нравится, то есть он любит свое творение. Вчера я поднял вопрос, поднялись бабуины и сказали, а вот у Торе, я вам отключил Торе, он сказал, он пишется, я сказал,
Я вот так. Я не пойму, как они могут на Тору вообще что-то говорить, они же... Не, ну я... Это же от ихнего Аллаха, дебилы, блин. Алло, они когда-то это... Блин, они своего же Аллаха порицают. Дико спасибо, брат. Не, это не то, это не совсем по-другому. Это совсем, это понимаешь, это совсем то, что они приписывают себе, это не то, что у нас написано. И мне это все равно, что они говорят. Но я им открыл, почитал, включил. Написано, он говорит, я сказал, или он когда говорит что-то это, говорит, клянусь собой, чтобы это сделали вы. То есть я вам приказываю это сделать. Вот это такие вещи. Ну, ладно, вот это мы, и клянусь небом, землей. У тебя же модерка есть, да? Можешь поднимать? Подожди, ты модерка. Да, вот как это... Бабуины, зайдите. Все, Бабуины, поднял. Вот зайдите, объясните мне, вот неграмотному, почему это мы и почему клянется. Чем, что он создал. Брат, можно вопрос? Да, можно. Ну, это правда, вот вопрос просто. Ну, мне просто интересно, а почему пророк Мухаммад женился на 8-летней или 6-летней девочке Айше, я точно не знаю. Ну, больной чувак был, что там, больной, ему все дозволено было, люди поверили, больные поверили, что он больной чувак, что пророк, и все, дозволили, все, что. Вот и все. Себе короче, неправильно, да, он поступил? Конечно, педофил. Это правда, да? Ну, педофил, да, правда, вот тебе, я тебе источник поставил. А еще один вопрос, а почему в исламе написано то, что типа кто верит в другую веру, нужно убивать? Или ну как-то там по-другому написано? А ты скажи, у тебя есть отношения с девушкой, живешь, что-то есть у тебя такое? Нет, я еще молодой. Не было? Не, ни разу не было, да, отношений? Не, были отношения. А ты не заметил там, извиняюсь за такое слово, женщина сперму не заметил? Нет. Я вообще тебя чисто не понимаю. Ну, просто в Коране говорится, что у женщины тоже есть сперма. Ну, да, есть, конечно. Но это женский сквирт, как называют. Ну, без нее мужчина не получится. Кто быстрее, короче, закончит, и на того будет похож ребенок, смотри. Так ты на вопрос не ответил просто. На какой? Почему в исламе написано, тех, кто верит в другую веру, нужно убивать? Потому что это идеология войны, страха. Там пророк же говорил, я послан людям, послан, вот ли мусульмане, я послан людям, как это было? Мечом, моя религия меч, а я послан как пророк, религия моя, мой меч, а мое пропитание под тенью моего копья. То есть это идеология захвата, там прям есть как бы там. Ну не будем говорить раньше, когда Вторая мировая была, ну ты понял, какая идеология у того чувака была, короче, вот такая же тема. Как бы у него тоже захватит весь мир. Вот сейчас он нам познает, даст нам истину. То ли ты сделаешь рабами, то ли ты делаешь как бы своих же, понимаешь, и своей армии, то ли они становятся в ряд с этой армией и воюют с тобой ради Аллаха, где Аллах просит помощь, смотри, в Коране самой он просит помощь, чтобы насчет этого конкретная сура есть. То есть ты веришь в Аллаха? Нет, конечно. Я верю в Аллаха. Смотри, подожди секунду, подожди, секунду. Вот тем, которые уверовали, если вы поможете Аллаху, Аллах помощь просит, то и Он поможет вам и утвердит ваши столько. Все толкования будем читать, чтобы не говорили. Эмиль Кулиев был, Абу Ади. Вот те, которые уверуют, если вы поможете Аллаху, если вы будете усердствовать на его пути, поможет Он вам против ваших врагов и крепит ваши стопы, даст вам поддержку во время сражения. Ас-Саади самое интересное. Вот те, которые уверовали, если вы поможете Аллаху, Он поможет нам утвердить ваши стопы. Всевышний Аллах повелел помогать верующим его делу. Дело, барыговское дело Аллаха. То есть придерживаться предписания Аллаха, проповедовать ислам. И что делать самое важное? Бороться против его врагов. А враги его кто? Это все мы, кто ему раком не становится. И для кого это делается? Все ради Аллаха. Блин, кто этот выкинет?
Какой? Подожди, я же отвечаю, блин, елки-палки, выйди отсюда. 500 раз перебил. Если, вот видите, прям у Аллаха есть, Аллах, если вы поможете Аллаху, Аллах пошлет помощь, помогать его делу. Дело у него бороться против его врагов, и кто ему не поклоняется. И все это делать ради Аллаха. Понимаешь? Аллах просит помощь. Ибн Касира тут ничего интересного нет. То же самое. Помощь просит. Все. Вот, любое толкование. Аллах просит помощь. Как может такое быть? Скажи мне, как может Аллах просить помощь, если он всемогущий? В Коране, в хадисах очень все правильно, все хорошо написано. Хорошо, да, прям, да, я вижу, что прям все идеально, прям сам шикардос написано все, знаешь. Я вижу. Для человека это самое правильное руководство в своей жизни. Ты про это руководство? Ты смотри, ты про это руководство, смотри. Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, это истина. Салат, аллилуйя, винегрет, Цезарь, Ауми. Самый хороший. Смотри сюда. Сюда смотри. Имам Ахмад передает, что Абу Саид Аль-Худри сказал: мы захватили нескольких женщин в плен в бою при местечке Аутас. И этих женщин были мужья. И мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. И мы спросили об этом пророка Сас. И тогда был ниспослан аят. И тогда был ниспослан аят. Прикинь, когда он не сказали, что они не отшпилили замужних женщин. Тогда Аллах связался с Мухаммадом и сказал: и замужние, и женщины, если ими не овладели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними, точнее, изнасиловать замужних женщин. Охренеть, да? Вот у тебя аят, блядь, идет полный. Вот весь аят у тебя весь. Вот. То, что пророк сказал, это и замужние, и женщин запрет не для вас, если только ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашим невольницами. Такого предписания Аллаха для вас. Вот это самое лучшее, да? Хорошо. Ты согласен, чтобы я захватил тебя? Много там хорошего. Хорошо, подожди, ты согласен, чтобы я захватил теперь твою семью и перед тобой отникяхал твою жену? Ты согласен на это? Если ты мусульманин и хочет установить религию, а почему Аллаха, только подожди? У нас, может, своя религия есть, которая у нас тоже, ну, есть такая религия, которая, кто тебе что-то желает, это сделать ему, пока он с тобой это не сделал. Ну, согласен? Ваша религия это неправильная религия. Последняя религия это ислам. Наша неправильная, вам надо дать, да, насиловать нашу жену. Вот это правильно, да? Там доказательства в Коране есть. Видите, вот истинный мусульманин, смотрите, вот что у них в голове. Доказательства в Коране есть. Видите, ни хрена себе, вы что, по-твоему, терпилами должны быть, что ли? Я не понял. Вы что, по-твоему, терпилами должны быть? Самая правильная религия. В Коране доказано все. Что доказано? Смотри. Вот это доказано. Коране написано, алло, где смотри находится самое низкое место земли. Смотри, что тут написано. Смотри, вот это, объясни мне, 68-я сура, 1 аят. Смотри. Много знамений там, много знамений. Смотри. Нун – это огромная рыба. Имам Ибн Джарир передает по цепочке до Ибн Аббас, двоюродный брат Мухаммада, что он сказал: Нун – это огромная рыба, на спине которой находится земля. Первое, что сотворил Аллах, это аль-калам, письменная трость и перо. И перо записало все, что будет происходить до самого дня воскресения. Затем Аллах сотворил Нун над водой и уложил на ее спину землю. В результате сотрясения Нуна началась колебаться земля. Аллах остановил ее колебания посредством гор. С тех пор горы похваляются этим перед землей. Затем Аллах прочел клянусь письменной тростью тем, что они пишут. Вот. Как тебе такое, Илон Маск? Ты на спине кита находишься. Ты на спине кита находишься. Алло. Да, по Корану? Раньше такое было, да, раньше такое было. Раньше такое было. Нет, этот Коран до судного дня. Алло, то Аллах объясняет нашу землю, на которой мы находимся, какая она. Где ты видишь кит? Она ж тут плоская земля на спине кита у тебя, понимаешь картину? Плоская это земля на спине кита. Коран? Это аят, Коран. Вот тебе Аль-Калам первый аят. Это аят, видишь, первый из 52 аятов, первый аят. Это Аль-Калам. Вот. Письменная трость. Это Коран. Это Коран. Это тебе не хадис, это Коран. Там написано, что раньше земля была на спине кита. Не раньше, где тут находится раньше, что мы находимся на спине кита, тут говорится. На спине, смотри, огромная рыба, на спине которой находится земля.
Первое, что сотворил Аллах, это Алкалам, перо или письменная трость. И оно, перо, записало предопределение всему до судного дня, все как что будет. Полностью все записал. Вот, конкретно тебе тут говорится, что мы находимся на спине кита. А хорошо, объясни мне еще одни, смотри, мы запомнили, подожди, ты запомнил, что? Подожди секунду. Подожди секунду. Ладуа, теперь я тебе твои чудеса показываю. Смотри, нун это огромная рыба, да? Смотри, теперь идем в другую суру. Смотри, так, 87-й аят, смотри. Самое низкое место земли. Аль-Анбия, пророки, 87-й аят, смотри. Пламени также человека рыбы рыбе Юнуса. Смотри, идем ас-Саади. Так, арабское слово зу означает кит, хозяин, точнее, вот означает хозяин, обладатель, а слово нун означает кит. Видишь кит? Кит видишь? Теперь идем. Из этого следует, что Аллах нарек пророка Юнуса человеком кита. Видишь, человек кита Зуннун. Его назвал, Аллах назвал его Зуннуном. Смотри, его кит, он кит его проглотил. Теперь идем, смотри. Да, смотри. Может ли кит проглотить человека? Смотри. Вот ни один кит тебя не может попасть в пасть вместе с водой и рыбой. Но обычно выплевывают его. Он не проглатывает. Ни один кит не может его проглотить. Ни один кит. Рот просто может, но проглотить то, что он говорит, не может. Смотри. Значит, исключение для пророка Юнуса. Лодка, нет. Исключение из Корана. Алейкум, салат, оливье, винегрет. А у меня, смотри, алло, теперь смотри. Горбатый кит 10-15 сантиметров. Синий кит от 10 до 20 сантиметров. Кашалот от 30 до 40 сантиметров. Куда ты хочешь залезть, скажи мне, куда? Это Юнус оказался во рту кита, да? А? Ну где он? Он кит не может проглотить. Да, Юнус оказался, но кит не может проглотить человека. Как он так? Если в Коране написано, значит для него это исключение. Ну, в Коране написано, что мы на спине кита находимся. Наша земля находится, плоская земля находится на спине. Если написано, значит это так. Какое есть? У нас земля круглая. Где ты видел такое? Что ты бред несешь? Насчет круглое точно еще неизвестно. Как неизвестно, люди уже на другую планету спутники и роботов отправляют. Тебе роботов отправляют. Фильмы. Окей. Ли, ты в школе сколько классов закончил в школе? Вот он не ходил в школу. Сколько надо. Школе... Не, сколько надо? Сколько надо у вас? Сколько у вас там надо? Сколько надо? Спасибо за подписки, за лайки. Ну, примерно, сколько ты учился? 2-3 класса? 5, 6, 4? Или в школу не ходил вообще? Вы сколько учитесь? Можно уточнить. Ты в школе сколько учился? Сейчас, секунду. Подожди секундочку. Ты в школе сколько учился в школе? Оставь религию. 11 классов. А ты учил там физику, например, там хотя бы чуть-чуть там какие-то вещи, геометрию, там какие-то такие предметы ты учил? Вообще плохо учился. Не учился. Плохо ты учился, понятно. Видно. Ты что, ты что, Леон, ну ты же, елки-палки, еврей, блин, ты как, зачем такие тупые вопросы? Ты же видишь человека, что не учился перед тобой, ну зачем такие вопросы? Это покажи ему, где самое низкое место земли, покажи ему. В туалете. Туалете. 30 сура, 2-3 аят, покажи еврею. В туалете самое низкое место. Еврею, покажи знамение из Корана, если у тебя какое знамение? Я тебя показываю. Смотри, Леон, я знамение показываю тебе. Смотри внимательно. Покажи 30 сура. Леон, смотри. Леон, не, Яуд, я тебя не оставлю, я тебя знамение Аллаха покажу. Мы находим, но смотри, нун это огромная рыба, на спине которой находится наша земля. Смотри, наша земля.
Вот тебя. А ты что, думал, у нас земля круглая, что ли? Вот тебе знамение Аллаха. Он просит Покажи, показать. покажи самое Вот низкое я место, показал покажи. самое низкое. Это очко кита. Я тебя тут заблокирую здесь. Очко кита тебе покажу. Да, это кит, а вообще на земле покажи, на земле. Какой кит на земле? Вот я тебе показал, что у тебя есть в Коране. Прям в Коране, а я тебе показываю толкование от Ибн Аббаса, договорного брата Мухаммада, лучшего толкователя Корана. Вот это видишь, плоская земля? Вот это видишь? Он двоюродный брат Мухаммада, за него сам Мухаммад молился, чтобы Аллах... Кит знаешь, кит, что такое, знаешь? Знаешь, вот огромная рыба на спине, которая находится на нашей земле. Но это же, кит, это не земля, да? Чё, блин? Это кит у нас под землей находится, кит, большой кит, и на спине находится наша земля. Да, поэтому я говорю, на земле покажи самое низкое место на земле. Ну, самое низкое на земле это будет возле, Покажи, возле дверки кита. 2-3 аят покажи еврею. Твоему другу покажи. Леон, поговори с ним, я в секунду приду, поговори с ним. Слушай, Ли, хочешь, я тебе расскажу, как Макс, ломается ты посмотри, твой... Макс, пожалуйста, 30-я сура. Я же тебя выслушал. Посмотри, что там. Подожди, я не закончил, стой. Давай уважение. Ты сказал, я скажу, давай по очереди, не будем делать базар. Смотри, давай скажем так. Хочешь, в миг ломается твое вот это пророчество. Почему? Потому что если ты имеешь в виду Мертвое море, да, то Мухаммад был, когда был Мухаммад, Мертвое море уже было. То есть он услышал, ему рассказали. Мир был такой, знаешь, ходили торговцы, рассказывали. Так что если ты идешь про это пророчество, или ты примат, ну как бы примитивный такой, хотя примат это не то слово, примитивный, или ты наивный, потому что это очень тупо, это не пророчество. То, что уже было до него, сейчас, секундочку, то, что было до него, и это уже есть, это не пророчество. Это для примитивных, как вы, работает, понимаешь, по логике вещей. Да. Тогда откуда он узнал, что это самое низкое место в земле, если нет Бога? Я тебе объясняю. Боже мой, блин, это что за капец? Объясняю очень просто, если бы ты хотя бы чуть-чуть почитал. Все, я слушаю. Очень много информации передавалось от тех людей, когда были торговцы, караваны. И вот они рассказывали, что было там. Какую информацию? Какую? Любую информацию. Вот всегда, даже когда в Израиле, например, в любых, даже в Европе, всегда от торговцев шли информация. Они приносили товар и рассказывали, вот мы были в том месте, а там такое-то место есть, такое-то, вот такое-то. Вообще еще не понял, о чем я представил себе, Леон, или как тебя зовут. Смотри, откуда пришел Мухаммад, торговцы знали, что это самое низкое место земли? Откуда у них? Как это люди были в то время? Мицада, город Мицада находится на Мертвом море. Здравствуйте. Торговцы там были. Тогда римляне захватывали Израиль, евреев. Тогда еще Палестины не было, да, вот так тебе уже подходим к этому. Тогда это был большой, огромный город, да, он на горе был, и туда шли торговцы, а вот оттуда они узнали. Но если бы ты хотя бы чуть-чуть... Об этом месте. О чем узнали, скажи. О Мертвом море, ты говоришь, о Мертвом море, он находится на Мертвом море. Но еще там в Коране еще дополнительно говорится, что это самое низкое место на этой планете. Давай скажем так, где что больше, город Мицада, Израиль или Коран? Давай так уже пойдем. Ты меня не понимаешь вообще. Я тебя прекрасно понимаю, я тебе задаю вопрос. Я тебя отлично понимаю. В этом аяте говорится две вещи. Что эта война произошла на Мертвом море, и во-вторых, на самом низком месте земли. Объясняю, мы уже подходили к этому. Я тебе рассказываю. Эта война, эта битва находилась в Иордании, на границе Иордании и Сирии. Эта битва находилась возле Дамаска. Ты город знаешь, как называется город? Нет. А? Нет. Я тебе сейчас открываю карту и точно тебе рассказываю. И ты открываешь со мной вместе со мной карту. И мы тебе показываем, где это была битва. Где это была битва? Ты же хочешь познать, узнать? Объясни ему, ведущий, о чем я хочу сказать. Объясни ему, ведущий. Ну, ты же хочешь знать, он тебя объясняет. Алло, что тебе объяснить? Самый низкое место на планете, он объяснил пророк Мухаммад. Город Марджан, слышишь? Послушай, открывай вместе со мной карту, Google Map, открой.
Город Марджам, он находится 60 километров от Дамаска. Дамаск. Ты видишь, в то время не было Дамаска, он был Амман назывался. Вот эта битва была там, понимаешь? Теперь оттуда до Мертвого моря, ну, блин, ну, как тебе сказать, ну, километров 110. 110, так. Даже больше. Даже, знаешь что? Вбей этот город, где написано в Коране, да, или там в хадисах, где он находится. И нажми Короче, на карту, увидишь. Твой самый Увидишь. серьезный довод — это битва на самом низком месте, получается, да, в Коране? Да, Она не самое низкое место. Она не самое низкое место. Она не самое низкое место. Откуда это мог знать пророк? Скажи мне, в 7 веке. Конечно, это была битва Конечно, бабуинов. а пирамиды как строили? Это другой вопрос. Там написано, Какой другой вопрос? Там научись все. Самое низкое. Я помню, что? было. Не Что? понимаешь, что ли? Если ему это Бог не сказал, откуда он это мог знать? Простой человек, пророк. Откуда? Если не Бог сказал. От себя откуда? Получается, Бог говорит, да? Это Бог написал. Это Писание от Бога. Это знамение, что это Писание написал от Бога. или говорил он? И написал, и говорил через пророка. Во сне или через Джабраила. Но он как он говорил, у него губы есть, да, у него голос есть или что? Он во сне ему показывал или через ангела Джабраила. Именно как не знаю, именно как не знаю. Знаешь, что самое низкое место? Но уже не говорил, не писал, получается, да? Самое низкое место на земле, там, где написано... Самое низкое место там, на земле где- называется бездна. Самое низкое место на земле называется бездна Челленджера. Знаешь, что такое? Это в океане, 10 километров под землей. Океан Самое это не низкое суша. Мы говорим на суше, океан это не суша. Теперь, а как, еще лучше, а как ты говоришь, что это самое низкое место, когда в Сирии там горы, это была, кстати, битва на горе, да, и ты говоришь, что это самое низкое место, и от этой битвы где-то километров 120. Посмотри, поищи в своем интернете. Самое низкое место на планете в данный момент. Хорошо, давай будем И идти по вплоть до Корану. судного Зачем? дня. Стой, Потому что это стой, в Коране сказано. Стой. В Коране какой город написан? Где это место? Как называется? У побережья Мертвого моря, недалеко от Мертвого моря. Локи, как называется город Локи? Мы тогда ходили. Какой город? Это место. Любой, Что там поищите, написано? посмотрите, это знамение из Корана. Шаман. Только Да? так это могут Шаман знать. написано. Шаман? Шама, да. Скажи мне, пожалуйста, слушайте, я включаю. Где находится город Шама от Корана, когда было написано, была битва? Скажи мне, пожалуйста, где находится, где находится этот, в какой стране сейчас находится и от какого города? Слушай. Шама. Вот тебе Шама. Чат GTP плачиваешь, да? Нет, это в гугле, вот, пожалуйста. Макс, ты что думаешь насчет этого? Макс, что думаешь, Макс? Давай зайди в Google, Самое низкое Google место земли Map. в Коране Стой, Ли, написано. зайди в Google. Ты меня слышишь меня? О, открывай карту Google, Я слышишь меня? это, если сворачиваю экран, ты скажи, я верю тебе, скажи, что там. Шама, я пишу Шама. Я сейчас Локи пошлю, что Локи один раз навсегда показал на экран. Это Не, на город экран Шама. карты я не смогу открыть на экран, братан. Леон, смотри, Леон, он тебе доверяет, это уже хороший знак. Не, я просто, если на экран открою, мало ли там свое, это самое. Смотри, называется Ведущему город Шама. скажу я. Этот город, смотри, это этот чеченский. город, я тебе соврал, Ли. Это 30 Кто там километров хочет на от чешском Дамаска. сказать? Это Я 30 хочу километров. сказать, слышишь, ведущий, Это 30 подожди, сейчас скажу им. Подожди, Ли. Это 30 километров, если ты уже попросил меня, это 30 километров от Дамаска, а от Мертвого моря 210, 180. Теперь это скалистское место, там скалы, ты понял, там горы. И что-то здесь не вяжется. Опять профукали. Опять Теперь послушай дальше. Пророк, он не может сказать, что уже есть. Пророк, он говорит то, что еще не было. Теперь Мертвое море было до пророка. Ты можешь, понимаешь, да? Понимаешь, да? То есть, если я сейчас скажу, ты знаешь, что в Нью-Йорке есть небоскребы, да, до меня, это не пророчество. Понял? Как не Опять пророчество? обосрались. Кто сказал, не что это пророчество. пророчество вообще?
Что такое пророчество? А ну-ка объясни мне, что такое пророчество? Про небоскребы вообще что-нибудь сказал я тебе? Что такое пророчество? Понятие пророчества, ты понимаешь? Пророчество знаешь, что такое? А? Знаешь, что ли, я не понял, ты же это... Пророчество. Как Хамиди Клаби в Шам, когда... Ну, пророчество, это когда ты пророчишь, что будет и сбудется, понимаешь? То, что это еще тоже не написано. было. В Коране тоже написано. Вот. А то, что уже до него, и он говорит, вот в этом месте есть такое-то место, это не совпадение, это не пророчество. Теперь вот этот город это Шам... доказательство, это утверждение. Так я же тебе объясняю, блядь. Город Шам... Это утверждение. Вот такие деревянные. Ну, то, что мы на спине кита, тоже утверждение. Да. Если в Коране так написано, значит так. Если в Коране написано, значит так. Блин, какой ты кукол, да, блин, что тебе объяснять? Потому что Коран это Коран самая это правильная что? религия, Потому что это самое правильное, что я тебе только что показал. Научные доказательства есть со всех сторон. Аверзан, я ж тебе только что показал, где можно замужних женщин шпилить. Ты что несешь? Какое нахрен самое верное и нормальное? Ты что говоришь, издеваешься, что ли? Самая правильная, верная, чистая религия – это ислам. Самое хорошее, правильное руководство – это Коран. Это правильное, это насилие Спаси любого ученого, спаси любого разумного человека. Ислам это истина, братья. Саламу алейкум. Конечно, ва алейкум ассалам. Алейкум ассалам, брата. Вы все мусульмане, да? Знамение, еврей, как тебя зовут, не знаю я. Короче, он какой-то странный тип, со странной вышел на В Дамаске находится область Гута. Именно эти места чаще всего имеют в виду, когда говорят о Шаме в исламской традиции. Макс, посмотрел, Слушай, где самое низкое место земли? Ли, слушай, твое пророчество не сбывается. Слушай. Шам – это исторический регион, не один город. Сейчас его основная территория – Сирия. Главный город Шама – Дамаск. Его часто и называют просто Шам. Рядом с Дамаском находится область Гута. Именно эти места чаще всего имеют в виду, когда говорят о Шаме в исламской традиции. Хорошо, скажи мне, пожалуйста, почему они говорят, что это самое низкое место? Если ты настроишь, подожди, я тебе Ислам, отвечаю, подожди. если ты настроишь, я тебе в жизни этого не прошу. Вот 100 раз 100%, мы это не забудемся. Слушайте дальше. Да, 100 лет вот ты с исламом выйдешь 100 раз, я тебя не прошу. Я сам тебе приеду, я тебя... Слушай, Ли, слушай дальше. Слушай. Мы тебя из Израиля пейджером отправим. Дамаск и окрестности – не самое низкое место на земле. Самое низкое место на суше – это берега Мертвого моря около минус 430 метров ниже уровня моря. Правильно, но он профукал. Он говорит, что в Шаме было низкое место. Подожди. Он же пишет в Коране, что в городе Шаме, в этом регионе, было, там это не низкое место. Это не самое низкое место. А в то время в Шам ходило, знаешь, что ходило в Шам в то время? Давай дальше. Сирия, скажи, Ирак, Иордания, Палестина. Она же тебе говорит. Самое низкое место. Слушай, Шам в то время это входило даже. Ты же хочешь познать, давай, слушай, познай истину, слушай. Где находится Шам? Слушай. Нет, Шам, Дамаск и окрестности – не самое низкое место на земле. Самое низкое место на суше – это берега Мертвого моря около минус 430 метров ниже уровня моря. Мертвое море находится в историческом регионе Шам, Левант, но южнее на границе современной Иордании, Израиля и Палестины. До Дамаска оттуда примерно 200-250 километров. Иногда люди путают, потому что оба места связаны с одной... Короче, опять обосрались. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А что для вас 250 километров? Опять пророчество. Херня, 500 километров, 250. А вообще это скалистское место на скалах 680 метров. Ты пойми, он же человек, люди же ошибаются, он же тоже не идеальный. Ну пойми, прости его. Ли, у меня вопрос тебе. Вот эти башни сзади красивее или мечеть? Да. У них сердца запечатаны, они не видят явную истину. Не принимают. Какую истину, братан? Самое низкое место на земле Мертвого моря, это написано в Коране в 7 веке.
Откуда это могут Там была знать пророк? битва. Он говорит, что это низкое место находится в город Шам. И там была битва. Он опять обосрался. Понимаешь, он взял Москву, скажем, послушай меня, он взял, скажем, Грозный и Париж соединил, сказал, в Грозный и Париж это один город, понял? Что он Где-то сделал? там, типа, где-то там, где Да, где-то там. От того места, где он сказал, написано, не будь кафиром. Хочешь люди обмануть, да? Обосрался, Ну, читай. да? Ему объяснять что-то, это бесполезно. Не-не, он прикалывается. В Коране написано, что самое низкое место на земле... Где написано? У побережья Мертвого моря. Расскажи мне, пожалуйста, про битву, Иордан что Мухаммад рассказывал, про город Шам и про его... В чате пишут, чтобы не обижали. Это уже другой вопрос. Чисто 30-я сура, 2-3 аят, смотри, там Блин, то, наш, что я говорю, там это... написано. Анастасия, ты знаешь его? Он нас троллит? Ты истину не понимаешь, еврей, ты действительно еврей. Я отвечаю тебе, он троллит, блин. Он троллит. Твое сердце запечатано, еврей. Если он не троллит, то его психушку надо, блин, я не знаю, что... Слышишь, Макс, мне кажется, ты более-менее понимающий человек. Вот, именно, понимаешь вообще, Макс, это люди. Более-менее. Да он же уже не целую неделю ходит к вам и говорит об этом, об этой Уже битве. 5 дней, да, уже Это 5 херня. дней. Какой бы он ни был, он наш. Они не могут это признать, что это самое низкое место земли, написано в 7 веке в Коране. У них духа нет это признать. Самое низкое место земли. В Коране написано в 7 веке. Откуда мог знать пророк? Откуда, если не от Бога? Откуда? Это истина. Все, сейчас ислам принимаем. Все, ты прав, короче. Все, мы сдаемся. Ля илляхи илlallah Исуа Расулулля. Ну, сперва я приму, но сперва дырку кита покажи. Сперва дырку кита покажи, на которой находимся. Посмотри там. В Ютубе будет, посмотри там. В Ютубе нет. Я сейчас тебе Ютуб веду, ты обломаешься опять. Я прямой эфир могу тебе с космоса поставить тебе. Посмотри, прямой эфир я сейчас тебе поставлю. Прямой эфир с космоса. Смотри сюда. Смотри. Внимательно смотри. Смотри, видишь прямой эфир с космоса? Вот. Да, это из фильмов, видео, наверное. Вот онлайн, смотри. Тайл Салаев. Самая расслабляющая игра. Блин, спалили, что я с Россией, блин, елки-палки. Русские с этими русскими. Бесплатно, YouTube подключи себе без реклам, короче. У тебя же деньги есть, уже с евреями работаешь. Смотри, вот, блин, где тут кит? Вот прямой эфир идет. Круглая земля, мама. Красивая земля. Вот кит, смотри, вот он кит. Дельфины там. Вот сейчас еще немножко и появится, С разных ракурсов камеры. Скорее всего, это невидимый кит, наверное. Да. Невидимый кит, наверное, это. Там кит всегда с другой стороны. Ведет видеосъемку. Все Дикмаду, я фотку смотрел. Что ты думаю, уже поставил, что ли? Соломон. Кит невидимый. Четкий. Фейсеров, да, Фейсеров. Ну, жди, кто нормально. Ну, мне, пожалуйста, как объяснить... Слышишь, еврей, дочку напиши мне, я тебе знамение скину с Корана. Человеку, который не знает, как всегда круглая, и как ему легче объяснить, потому что... Не надо еще, ислам, прини, заберешь нашего брата, оставь его, не надо никуда ходить. Давай. Слушай, Ли, для тебя, Ли. Для тебя, братан, все для тебя. Для тебя. Как там было? Я для тебя. Ведущий, можно я скажу, ведущий? Давай, подожди, скажи. Подожди, я сейчас... Дай, Леон, подожди, дай скажет. Вы не принимаете, но я вам дал знать. Нохчимата сүйк хотя бы. Аллах дел да нохчимата сүйк, Аллах кол шую. Да, вот. Короче говоря, мы уже знали, где самое низкое место земли, мы узнали. В следующий раз я приду с новыми доказательствами, хорошо? Новые знамения из Корана, хорошо? Хорошо, спасибо тебе. Скажи ему, посмотри на Луну. Ты видишь, что она круглая, правда? Такими темпами мы с ума сойдем. Да он убирает, короче, блин. Не может быть по-другому. Да. Это капец, да нет? Ты знаешь, автор, у меня к тебе вопрос. Я не думаю, что он угорает. Они все такие, Локи.
Автор, у меня к тебе вопрос. Задавай. Ты кто по национальности? Чеченец. Чеченец. А ты кто по вероисповеданию? Чеченец. По вероисповеданию я... Чеченец. Да, у чеченцев какие вероисповедания? Ты мне приведи на чеченском слово религии, я тебе потом приведу. Я спрашиваю, Алло, ты чеченцу задаешь вопрос со словом, который... Подожди, дай отвечу. Ты задаешь мне вопрос на чеченском словаре, языке полностью нету слова религия, это все, нету религии слова. Ты мне задаешь каким-то странным иностранным словом. Я говорю, у чеченцев какие вероисповедания, у чеченцев какие вероисповедания, я спрашиваю. У нас пантеон богов есть, Делла, Селла, Тешолли, там и другие, там 8 богов есть верховных. Самый верховный это Делла. А ты можешь за слова это отвечать? Какой? Могу, я сейчас экран могу тебе показать. Давай покажи. Покажи ему. Давай, без проблем. Да, смотри. Давай покажи. Смотри, я тебе прямо перед тобой напишу. Смотри. Угу. Ага. Все языческие боги чеченцев. Смотри. Ага. Смотри. Угу. Вот Делла, Тушолли, Селла, Елта, Тамыжерды. До ислама, это Тамыжерды, это Тамыжерды. Была религия? Да, это по слову сразу понял, что это. До ислама какая религия у чеченцев была? Язычество. Язычество. Да. А сейчас у тебя это в какой? Я верю в Делла. Я не отрицаю других богов. Что такое Делла? Я не понимаю чеченский. Вот смотри, такое? Делла это верховное божество, создатель мира. Тушоли, ага. А кто такой создатель мира? А кто такой создатель мира? Делла. Кто он такой? Делла, он Делла. Создатель. Он отец всех богов. Он отец всех богов других. Да. Он кто такой? Аллах, да? Нет. Аллах. Нет. А кто он? Подожди, стоять. У Аллаха есть дети? У Аллаха нету ни детей. Вот. Он никому не нуждается. Подожди, как не нуждается? Да. А ну-ка, смотри, Коран открой. Ну-ка, не нуждается. А то не балаболь мне. Не нуждается вот, ни чьей-то помощи. Прочитай это. Прочитай 47-й. Это откуда это источник? Это источник откуда? Коран, вот, Мухаммад, сура 7 аят. Покажи мне это источника, кто это как написал. Покажи мне автор, кто это как написал. Давай, Эмиль Кулиев, Абу Адиль, Ас-Саади, Ибн Касир. Покажи мне, кто это разместил-то в Гугле, кто? Наши мусульмане, мусульманское официальное. Покажи мне его сайт, Давай сделаем, какой сайт мне открыть, скажи, я все, любой сайт открою, какой просишь. Какой открыть? Нет, а ты же умный. Какой ты же умный сайт? себя считаешь. Ты мне скажешь, какой сайт открыть или нет? Или будем спорить? Открой сайт Имам Аль-Бухари. Сможешь? Имам Аль-Бухари. Какой сайт? А ты сборник Аль-Бухари могу? Давай, открой. Что написано? Смотри, сейчас открою. Бухари 148. Смотри. Вот, смотри. Сейчас, подожди. Вот. Ага. Вот этот сайт. Правильный? А кто это источник? А ты мне как-то... От Фарук Аль-Асари. Вот Фарук Аль-Асари. Фарук Аль-Асари. Сколько у него как-то Фарук Аль-Асари. Вот он. Сколько у него подписчиков? Автор. Миллион 200. Миллионы. Стой. Давай. Фарук Аль... Кто это? Асари? Сейчас. Да. Вот. Да, Асари. Вот. Не веришь, Асари? Подожди. Я сейчас тебе это выведу и опозорю. Кто этот? Он не опозорился, брат. Подождите. Давай. Теперь напиши, кто такой Умар
ибн Аль-Хаттаб. Напиши. Давай, Вот. это в смысле, кто такой, я знаю. Покажи мне, покажи. Ночной охотник, покажу, сейчас, Давай, понял. давай. Понял, вот 146 хадис Бухари, понял. Вот сейчас, вот смотри. Передается Что слово написано? Айши, подожди, не перебивай. Передается слово Айши, да будет довольный Аллах, что обычно для удовлетворения большой нужды жены пророка, чтобы посрать, жены пророка, да благословит его Аллах, приветствует, выходили по ночам на Аль-Манас. Подожди. Выключите его. Посрать? Обширное место, Слушай. близ кладбища. Возле кладбища ночью они выходили срать жены пророка Мухаммада. Что же касается Умара, Умара, цыган, что я твою мать ебал, то он часто Я твою говорил, нацию. выкинь его. Бля, Мою нацию, твой род во все тяжкие пустит, сукин ты сын. Смотри, Умар, что касается Умара, то он часто говорил пророку, да благословит его, пидорас, и приветствует. Заставляй своих жен надевать покрывало. Однако пидораса, да благословит его, пидорас, и приветствует, не делал этого. Однажды вечером жена пидораса, да благословит его, пидорас, и приветствует, Сауда бин Зама, которая была высокой женщиной, как лошадь, вышла из дома. А Умар обратился к ней, сказав, поистине мы тебя узнали, о Сауда. Он сделал это, желая, чтобы было неспослано откровение необходимости ношения прикладала. И пидорас действительно не спасал такой аят. Вот. Сам напросился, я твою мать читал. На спине пидораса. Валлахи, все, я после такого хадиса сейчас побегу ислам принимать. Бля, прикинь, Умар этот, которого он говорит, ночью выслеживал, жен пророка, как голых, когда они уходят на Аль-Манас, открытые обширность рядом с кладбищем, которые итоги расширили, где они срали, тоже людей хоронили. Понимаете прикол? И они, этот долбоеб, говорит мне, что, кто такой Умар. В смысле, Умар кто? Да. Умар это тот соучастник, который... Приветствую. Умар это тот человек, соучастник. Это соучастник, спасибо большое. Это соучастник вместе с Айшей, которые отравили Мухаммада. У нас хадис достоверный насчет этого. Еще ты не ноешь, блин. Да, мы тебя узнали, о Сауда, прикиньте, смотрите. Просто картину, прикинь. Жена пророка пошла срать. И Умар обратился к ней, сказав, поистине, смотрите, мы тебя узнали, о Сауда. Алло, вы что, охренели? Блядь, я жену, не знаю, там, не то, что пророку, хоть кого-либо ты случайно даже увидишь, блин, ты просто испаришься оттуда, просто. Этот человек даже не поймет, что ты ее увидел или нет, понимаешь? Ты испаришься оттуда. А этот долбоеб еще стоит, кричит еще, поистине мы тебя узнали, о Сауда, это жена пророка, которая идет срать возле кладбища ночью голая. Высокая женщина. Представляете, Умар ночью специально охотился, чтобы был, видишь, он сделал это, желая, чтобы было неспослано откровение. Он специально, зная, что они там ходят срать, представляете картину, зная, что они ходят срать, он специально это сделал. Он сделал это, желая, чтобы был... Прикинь, осознанно пойти, блин, вот смотрите, дальше хадис Бухари 147 не открывает. Вот, суки, видите, вот. Этот хадис уже удалили. 146 есть, смотри, 147 уже в этом издании уже, смотрите, будет. Есть, уже есть, подожди, это уже другое издание. Нет, от него уже. Подожди, передается слово тому, что я сказал. Вам уже дозволено уходить, по своей нужде. То есть для справления большой нужды. Это капец, блядь. Пророк дозволил женам, выходить срать. Прикинь, и в этом они нуждались в дозволении, блядь. Прикинь, они даже срать не могли без дозволения пророка. Ты представляешь? Если бы он им не дозволил, то они что, дома бы сидели, срали, что ли? Да, они срать, чтобы они пальцы в пробку засунули, чтобы не вышло. Пока не лопнут, блядь. Не, представляете, вот синим, не я отмечаю, вот моя мышка, вот где я отмечаю, не я отметил это, вот синее, вот где тут отмечено, прям, вам уже дозволено уходить по своей нужде. То есть справление большой нужды. Алло.
Спасибо вам всем за подарки. Сейчас тоже, короче, спорил с одним мусульманином, сидел, блин, тоже вот долго-долго терпел уже. Да, становитесь, кто может, суперфанатами тоже. Очень большая поддержка. Пока уже он уже конкретно на проповеди не перешел, тоже уже психанул, тоже уже блин, подгорает, обматерить. Ты показываешь, что у них написано в их книге, они становятся кафирами, ты понимаешь, что происходит? Да, смотрите, самый прикол. Дальше пойдем, прочитаем. Вот мы 147 читали хадис, да, 146 и 7. Пойдем дальше, короче. Вот смотрите, 146 было, 147 было. Посмотрим, что там дальше, 148. Ну и, короче, читаем чисто сборник. Идем от Аллаха. Так, идем. Натыкаемся на 14 главу «Справление нужды в домах». Интересно, это что такое? Сообщается, что Абдулла ибн Умар, опять же тот же Умар, прикинь, бин Умар, это ибн Умар. Его сын уже Умара, представляете, блин, Умар близкий, просто сейчас связку поймете, охренеете. Сказал, однажды я поднялся на крышу дома Хаусы, дочь Умара уже. Ну, как родственникам пришел, у себя дома поднялся на крышу, по какому-то своему делу, я понимаю, по какому делу. Ну, поймете потом, какое у него дело было. Как посланник Аллаха, справлял нужду, повернувшись спиной в сторону Киблы, а лицом в сторону Шама. Поняли прикол? Уже этот Умар следил за женами пророка, как они ходили срать. А Абдулла, этот его сын, следил за Мухаммадом, как он срет на крыше. Представляете картину? Смотрите, 149 идем. Абдулла, это же Абдулла, сын Умара этого же. Абнар сказал, я однажды забрался на крышу нашего дома и увидел, как посланник Аллаха присел по своей нужде на два необнаженных кирпича и повернувшегося в сторону Иерусалима. Да ёб твою дивизию, блин. Эти все, блядь, эта вся семья следила за пророком и его семьей. Получается, как они срут, понимаете картину? А тот же тоже поднялся, понятно, вот, по какому-то своему делу. Ну-ка, а вот видите, по какому-то своему делу. Почему? Какое дело у него было, как думаете? Чтоб тоже посрать, да? Да, правильно думаете. Представляете картину? Тоже хотел посрать. Вот, этот хадис передаю, смотрите, все, чтобы они не балаболили. И этот тоже передают, тоже, смотри, и достоверное, все без каких-либо проблем, вот достоверность. Вот. Так что, прикиньте, картину поняли? И Умар, и тот, и один, и другой, короче, следят, короче, за все этих семей, просто как они срут. Не в чем-то в благом, или, блин, те тоже, блин, где-то на крышу поднялся поставить, а уже там уже занято, понимаете? Это надо было по-любому передать, сказать, вот такое было. Умар кто такой? Мы знаем, ночной охотник Умар, а его сын дневной охотник. Абдулла. Да. Вы что себе думали? Все лучше от отца к сыну. Да, это передается, как видите. Леон, ты тут? Да, я слушаю это. Мать, спасибо. Смотри, ты ТикТок, PayPal восстановил свой? Не, я в воскресенье, у нас же не работает, шаббат. Шаббат, шалом, шаббат, аллеху. Бля, как они меня барканули. Поздравляю, шаббатом, поздравляю. Герда не, тоже завтра все, рабочий день. Завтра рабочий день. А подожди, у тебя сегодня еще шаббат, да? Ну, все, он уже вышел, завтра на работу. Ну, а тебе же электричеством нельзя пользоваться, вроде бы. Почему нельзя? Можно? Во время шаббата можно? Ну, верующие, они включают заранее, как бы все. Поднимайся. Ага. Верующие, да, они там верят, так как включают все полностью и все. Спасибо большое. Спасибо. Ты с Грозного? Да, я с Грозного.
Проспект Путина, дом 10, квартира 45. Приезжайте к нему. Я его адрес спалил. Я тебя сейчас... Кто это сказал сейчас? Я не могу найти. Кто это был? Тебе эта маска подходит, братуха. А? Маска подходит? Да, брат, да. Ты грек, что ли, Локи? Вот так, смотри. Короче, Локи, тебя спалили, ты на проспекте Путина сидишь в Кремле, оказывается. И рассказываешь вот это все, представляешь? Он каждую треть ночи на проспекте. Это тебе что за фотография? Это Грузия, это османские кошки. Это, нет, это наши башни, брат. Все, это наши башни. У нас в Грузии, вот в Сванете такие башни. Такие Грузии... башни, но они по-грузински называются кошками. Ну, кошки. В Сланской, в Восточной Грузии, кстати, грузинские цари войнахов нанимали, чтобы они башни строили, потому что они хорошо это делают. Ну и в целом они у них искусство было. У нас до сих пор в Грузии это есть. Да я сам грузин, я знаю про это, я вот тебе и рассказывал. Откуда ты грузин? С какого? Имереть. Имерети, генацвали, брат, я с Тбилиси. Всем привет. Доброй ночи. Луки очень выглядишь. Ну-ка, флексани битками еще покажи, какой сильный. Воу! Реально, это да. Наконец-то ты за себя взялся. Жан-Клод Ван Дам. 100%. Шварценеггер, да? Я только на минуточку, я отключаюсь, потому что уже ко сну готовлюсь, у меня 3 часа ночи. Откуда ты, братан? Просто включила послушать. Именно. Спасибо, мать, спасибо. Ладно, спасибо, что поднялась за подарки, спасибо. Я ничего не обманываю. Что ты сейчас здесь пишешь? Это реально есть такое, то что в Восточной Грузии нанимали войнахов, чтобы они строили башни. В Восточной Грузии, говорю. Не в Суанете. Алло. Да. Принимайте историю, как она есть. Я написал, браво. Разбодал, виски. Я вот ему и говорю, да, в смысле я обладал. Нет, это реально есть такое свидетельство. Я Ничего не себе. знаю, брат. Я это Есть такое. Есть такое. Слава, не будем сейчас отходить. Я сейчас тебя, короче, на Альбурака посажу, а то слишком балуешься ты часто. Да, не отходим, брат. Подмышка. Я наоборот вас хвалю. Охреневаю от подписчиков Ника. Подмышка Аллаха, короче. Бутылка Аллаха, короче, знаешь, всякие осуждаю, короче, только разные. Ахьян, я сам не слышал, я не знаю, брат. Блин, мусульмане уже вообще боятся подняться, охренеть. Ну, ко мне больше, чем у Пармата боятся подняться. Я не знаю почему, короче. Ахьян не обиделся, Энчо, ты можешь... Даже я в Ибрагиму поднялся, где это сидел султан Панкийский. Я как только поднялся, тот дёру дал, убежал, представляете картину, блин, даже этот, все боятся. Блин, что с вами не так? Мусульмане есть? Поднимитесь, один хотя бы мусульмане. Сегодня... Поднимите, у кого модерка есть, Кикаса, поднимите, пожалуйста. У меня заглючено, короче, я не могу поднимать. Салам алейкум. Салам алейкум, рахматуллаху, рахиму баракяту. Валейкум Вот. Вы как, братья? Привет, брат. Приветствуем тебя, алейкум. Ассалям, приветствую. Привет. Ты что, поменял этот аккаунт? Да. Тихо. Секретная информация, секретная.
Все понял, брат? Кикос, Да? я хотел с тобой познакомиться, Ахмед. Хай, мисс. Спасибо за подарок. Брат, если... Понял, брат. Да, Очень приятно, брат. Да, Ахмед Джан, и наконец-то, как бы у нас сейчас тут уроки, мы увиделись, я рад с тобой, что познакомился. Спасибо за подарок. За подарки. Да Локи вообще молодец, он хафиз Корана, брат, он их уничтожает просто. Боятся, Кикос, подниматься, блин, честно боятся. Да, конечно, вообще будут тебя никто не бояться, поднимается. брат, они уже со мной боятся общаться, я-то что, у меня знания ноль там. Я вчера ловил всю дорогу, ехал из Сан-Франциско, ехал в сторону Лос-Анджелеса. Это Султана Банкийского, знаешь? Да, я уже, меня не поднял сегодня, брат, я ему пишу, подними. Я говорю, первый раз вижу чеченца, который боится поднять человека к себе в эфир. И Да, он тебе пишет, нет, еще ты будешь скажу. оскорблять пророка. Сидел у Парма, у этого Абрагима сидел Пармас, они дебатируют, сидят, короче. Я поднимаюсь резко, короче. Он, знаешь, ну, до этого у него видео было, предысторию расскажу, где он на чеченском призывает всех нас, короче, секирит бошки наши, короче, есть. Я видел это через нескольких цепочек людей, короче, попросил, чтобы до него дошло, обращение голосовое отправил. Сказал, что твоя мать вместе с Аллахом у меня находится, если мужчина, короче, вот я тут и тут нахожусь, приедет кто? Этот говорит, а это кто? Туда-сюда паники. Те тот ему объясняет, этот, короче, Пармат, и второй этот вот. Я, типа, который с ним Локи. Он говорит, мне не интересно, задний дал. И теперь я иду, короче, этого тоже поднимите. Я вижу, Пармат сидит с ним, дебатирует, у Ибрагима, я поднимаюсь, короче, что думаешь? Сразу убегает и вниз садится и начинает снизу гавкать, я клянусь тебе, блин. Я слова сказать не успел, Это он он- выпрыгнул. Он в Германии, да, брат? Да. Да я вот сегодня с ним он в общался. Грузии находится. Нет, Султан Панкийский, он Панкийский. Это не тот, значит. Не тот. Я А это что за султан был? Ну, он Прикинь, тоже сидит про вас чувак, видео прикинь, чувак сидит в Грузии и топит за ислам, короче, среди христиан призывает, короче, ну, по этому числу попадает вся Грузия, понимаешь, все христиане Грузии. Представь, он настолько охреневший. Блин, грузины пока что ничего не сделали, ну, Вендетта уже обращение сделал грузинам, ну, власти в Грузии. Какое? Потому что он призывает, он полностью призывает чицикирит бошки, который всех, кто против ислама. Да. Всех, кто против. Подожди, если так Да, подумать, да, все, да, кто- да, да. Смотри, если так подумать, то все, кто не принимает ислам, они против ислама, по логике, понимаешь? По логике, тот, кто не против, он примет его. Понимаешь? Ну, да. Ну, разве так? Да. Получается, все грузины, они против ислама. И он призывает секирить всех грузинов, всем бошки. Примите этого Алекса. Понимаешь, и французов, и европейцев, все, кто не принимает Аллаха и Мухаммада, как в Коране им говорится, он призывает делать это. Прям сидя в Грузии. Его надо натянуть там же, ему дать надо. Его сейчас там найдут, Локи, его сейчас там найдут, а это быстро делается. У меня видео до сих пор есть призыву. Брат, и его надо натянуть. Шамильская И его Полского надо, знаешь? и Аллаха его Шамильская надо Полского натянуть, знаешь? брат, и все, кто там. Кикос? Шамиля Полского знаешь? Не знаю. Как не Бля. знаешь, звезда, его уже с 2000 какого-то, со времен скайпа, из-за скайпа он созванивался, в России он отсиживал, короче, он в Бельгии живет, и он шейхал якобы туда-сюда, знаешь, всех, кто не в салафизме, короче, нет, не в суннизме, короче, он раком, короче, всех ставит, короче, матюкается старый, короче, дед. И он, короче, начал с нами войну, прикол такой, Сэм, спасибо тебе большое. Прикол такой, короче, он мне ножом, короче, начал угрожать. Представляешь картину? Я, короче, поехал в Антверп, в Бельгию, короче, еду, я локацию ему скидываю, доехал, я прям с центра сел в ресторан итальянский. Говорит, заказал еду, с друзьями сидим, короче, с двумя друзьями поехал. Я говорю, настроил, вот мы тут, я говорю, никто, ты знаешь чеченцев, никто не тронет, давай подойди, поговорим один на один. У меня были две машинки с собой, знаешь, от бритья, от бороды. Чисто, у меня был план такой, его взять и просто побрить его, знаешь, короче, бороду побрить на камеру. Больше его бить, не бить, интереса не было. А он что сделал? Заблокировал меня, короче. Я официанта попросили номер, телефон, короче, с его телефона звонил, он первый раз звонок шел, он скинул, потом заблокировал его номер тоже.
Потом звонит мне какой-то чеченец, короче. Говорит, уедьте, короче. Я говорю, в смысле уедьте? Я говорю, мы уже тут приехали, пускай приехал, приведи его. Я говорю, что ты, короче. Он много чего наговорил на чеченцев, на всех, короче, приведи его. Я говорю, если в этом числе, говорю, я эту предков тоже касается, я говорю. Потому что они тоже не мусульмане были. То, что он говорит. Он говорит, нет, мы сами приедем, короче, уедем. Я говорю, нет, я до завтра тут буду, все равно уже уставший с дороги. Я говорю, я 2 часа уехал. Короче, он задний дал. Я говорю, сука, зря я дорогу сделал, получается. Хорошо, я тогда тоже так же поступил. Я, короче, досье на него открыл. Вот он 24-го сядет, короче. Послезавтра сядет. Вторник он, понедельник получается, понедельник сядет. Он сам признался, сейчас заходил ко мне. Он уже посадили, его выпустили, на неделю выпустили его, короче, чтобы кое-какие встречи все порешать. И вот сейчас в понедельник его сразу сажают. Он не скрывает, он мне подписался, зашел. Я ему попросил Молодец, ты его сделал, короче. Я ему попросил подняться. Он сидел у себя в эфире и обращение делал. Не будьте с ними такими плохими, будьте адекватными, кто хочет. Конечно. Я не оскорбляюсь, я знаю, кто пока сам не начинает, мне интереса нет. Я показываю все, рассказываю, аяты показываю, все стараюсь для них, а они начинают маму, папу, о чем мне делать, ни хрена себе, это мне дороже, чем ихний Аллах или Мухаммад, понимаешь? Это как понять? Ни разу не видел, чтобы Локи, Пармат или Виндетта там оскорбляли сходу, блядь, кого-то, пока вот не тронешь их, они трогать никого не будут. Это знаешь как, брат, это правило сильных, ты никогда не нападаешь первым, ты их ждешь, у меня логика, смотри, они сами какая, тебя, брат. Смотри, логика какая. Если человек, дошло до него, что ислам не истина, как только он выйдет с этого, он должен мне другом стать, а не врагом. А если ты как бы человека задеваешь, там, просто так, мать, отца, короче, даже если он с религии выйдет, он для тебя врагом станет, все равно, понимаешь? Поэтому я до последнего стараюсь с ним адекватным быть, пока они сами не переходят черту. Да, брат, для них справедливости вообще не существует, они же мусульмане, что с ними говорить вообще? Правда им глаза колет, правда их оскорбляет, хотя сказано не нами, а пророком сказано все это. Как дела, Алекс? Леон, как Локи, дела, Леон? давно это было, Локи? Нормально, очень смотрю в интернете. Да. То, что ты приезжал в Антверпен. А? То, что в прошлом в году приезжал. было, в сентябре было, в прошлом году. Да, я с того времени его, короче, чуть-чуть, его оставил, понаблюдал за ним, что он дальше делает. Он херней продолжал страдать. Я ему раза 10-20 уже к нему в группу заходил. Я с ним адекватно говорил, я говорил, чтобы он всех этих долбоящих своих, им объяснил, что он все херней пропагандой свою не вел. Он свои высказывания, чтобы остановил, а он не мог вообще никак угомониться, короче, знаешь, извини, я тоже как бы терпение бесконечно, если видишь, тем более такую опасность, которая призывает и других, в которой есть хоть какой-то авторитет, его надо остановить. Если он, авторитет в плане плохого чего-то, если он ведет. Он это конкретно призывы, не призывы свои, короче, вел. Я его на Альбурак сейчас посадил, все, это сам попросился. Я сейчас секунду приду, он минутку приду. А что ты хотел? Ты берешь их никому... Я его тоже лично знаю, я его видел 2 раза. Тоже, я знаю его лично. Смотри, ты берете его их книгу по этой Камасутре, по хадисам, по аятам, открываете и начинаете их бить. Конкретно показывает. Даже пророчество, знаешь, такое, самое тупое пророчество вот про эту Сирию, про эту битву. И мы, я клянусь небом и землей. Как бы все наивно, все примитивно, поэтому те, которые писали эту книгу... Ты тут? Вот и не изляться. Леон, а ты из самого Израиля? Я да. У меня друзья детства евреи. У меня моя дядина жена еврейка.
В Грузии был где-то. Они Тбилиси, Я в Грузии где-то был 4. Мои друзья детства тоже евреи, сейчас они там находятся. С этим, ну, в Грузии был 5 раз. Мы все тбилисские вместе. Леон, фоткай себя, Леон, на. Классно. 6-7 языков. На память тебе будет. А у меня такие же. А ты сколько языков знаешь, Леон? Я? Да. 4. Шикалео, мусульмане, поднимайтесь. Грузия красивая, Грузия. Мне нравится Грузия. 5 раз был в Грузии. Красивая природа, люди хорошие. Мы-то знаем. А по-армянски, Локи, можешь сказать? Вот как ты сейчас сказал. Не, на армянский не знаю. А по-армянски знаешь как? А по-армянски я знаю. Как? Клири, поднимайтесь. Клири, да, клири. Да. Шикалео, клири, поднимайтесь, да? Да. Ой, блин. Да, сейчас вообще не поднимутся. Понятно, что-то. Леон, что ты там говорил, рассказывай. Локи, смотри, очередной ник крутой с Каабой на аватарке. Блин, я говорю, у меня подписчики такие-то особенные, блин, все с такими никами. Пару раз только ко мне заходил это. Коля, пару раз заходил из-за этого. Что себе писать. Кстати, много чеченцев через него я вывел с ислама. Молодежь. Благодаря коляке. Многие, кто его слушали, начали на мои эфиры приходить. Подниматься, задавать вопросы, слушать. Вчера что там? Там молодые, слышишь, вчера зашел на эфир, там молодые чеченцы сидели, ну, по 2 бригады, одни такие. Я зашел, я слушал, и они видели, как бы, я знал этих молодых ребят, как, как и в исламе, как истинные такие. А тут они начали против всего этого и показывать. Там такая драка была, но я не стал заходить, пускай между собой. Благодарю за подарок. Ну, молодцы ребята, молодцы. Тем более молодые еще. Этот, помнишь, был парень с Германии, помнишь, приходил вот этот парень? Помнишь? Молодой. Кахиани. Шен асети ситуеби роамбоб асети ситуеб роамбоб шен хазе вообще хар. Что он говорит? Не материт? Вечно. Материт, да. Этот, который как Хани, да, ник? Я не знаю, что с вами вообще. Вы вообще люди или кто, блин? А что он пишет-то? Это исторический факт, блин, есть, что войнахов нанимали грузинские князья, чтобы в Восточной Грузии башни они строили. Ты вообще в уме своем или нет, блин? Ты чё здесь материшь меня, блин, сидишь? Ты вообще сумасшедший, что ли, блин? Ну, это исторически доказано, да, и это как бы через предков со стороны отцовской линии, это через Месопотамию, там, короче, есть переселенцы отцов предков. Да, там я не про... Это строитель, ну, это, как бы, это все, как это делалось, это якобы, ну, это так пришло, как это понятно. Там даже не про Месопотамию, просто есть такой исторический факт, что грузинские князья нанимали войнахских людей, чтобы они строили в Восточной Грузии башни. Это типа исторический факт. Что ты здесь начинаешь, типа, серкаться, там, ты вообще сумасшедший, что ли, блин? Ты за словами следи своими, блин, своими.
Он говорит-то. Может, не понимает, что строительство в то дело было достаточно почетным, и далеко не каждый имел